добрый всем вечер. Всем привет. Ах, черт, я увидела, у меня голова кривая какая-то. Надо уложить. Так, всем привет. Давайте секундная перекличка, всем ли хорошо меня слышно, и я уже поехала. Сразу предупреждаю всех. Прошу, вернее, я вас очень сильно прошу, пожалуйста, смотрите, что то, о чем я говорю, и пишите вопросы, желательно как бы в конце, потому что, скорее всего, в течение вебинара я отвечу на большинство ваших вопросов, даже более развернуто, чем вы ожидали, но когда я начну читать ваши вопросы, я вынуждена буду вот так вот смотреть в экран и все подряд читать, все ваши междометия, всю вашу перекличку, все там ваши вопросы, которые вы задавали в течение вебинара и на которые я уже ответила, чтобы найти вопросы, на которые я как бы ответа не дала. Поэтому, пожалуйста, еще раз напоминаю, в конце вебинара вопросы, в течение вебинара я буду стараться рассказывать максимально много и быстро, чтобы не потерять как бы никакой информации. Итак, у нас сегодня 10 видео, или 11, или 10, ладно, не важно, 10 точно есть видео, и мы сразу начинаем с видео. Поехали, включаем видео. Напоминаю, серый цвет – это почти также часто встречающийся серый цвет, который мы корректируем, наверное, даже самый часто встречающийся, как и все оттенки красного. Да? Редко встречается зеленый, желтый я вообще не вижу смысла перекрывать, он шикарен, нам он никак не мешает. Вот здесь сейчас на экране у нас серый цвет от очень старого татуажа с заглублениями, который держится очень долго. Сразу вам говорю, что я не люблю делать перекрытия. Я их делаю крайне редко. То есть тут специально для вас я работала целых 2 месяца, собирая вот эти все работы, зажившие собирая, вытаскивая этих клиентов за уши для фотографирования и так далее. Но я не люблю. То есть все, что можно, я удаляю лазером, ремувером, вот прям до максимально чистой кожи, и потом я работаю. То есть только в тех случаях, когда у нас противопоказания или не знаю, что еще может быть, кроме противопоказаний к лазерному удалению, чтобы его не делать. Поэтому я призываю вас не злоупотреблять перекрытиями, делать их в крайнем случае. Здесь у нас серый цвет, который выглядел как достаточно безопасно. Многие мастера присылают мне вот такие работы свои, говорят, смотри, зажившие, оцени. Но это серый цвет, который, на мой взгляд, нужно перекрывать корректорами, либо удалять. Я выбрала, я очень хорошо помню эту процедуру, потому что это моя знакомая, и я ей делала веки, я их показывала, это зажившие веки, у нее тени черные, коричневые тени и черные стрелки. Почему помню, я начала работать на ней обычным желтым корректором. Я сейчас вам его покажу. То есть мне, надо вот желтый цвет. Я сейчас вам его сразу тоже покажу, растяну на палитре. Что я сделала? Что я делаю всегда? Я делаю легкий первый проход, и я смотрю, как изменяется цвет в коже клиента. То есть, так, здесь у меня видно хорошо. То есть я вот так его прям сильно растяну. Вы видите, какой это такой густой, сочный, очень теплый желтый цвет. Видно, да? Всем. То есть вот на растяжке я его везде растягиваю. Это не охра, в охре очень много белого цвета, это желтый цвет, такой прям с небольшой коричневинкой такой, если сильно приглядываться. То есть это не открытый желтый цвет, потому что открытый желтый цвет, он как бы достаточно плохо корректирует, им я не советую работать. Так вот, смотрите на этот цвет. Я начала им работать, и буквально, вот, к сожалению, на видео этого не видно, буквально сразу после первого прохода я увидела, что брови на моих глазах стали меняться на зеленый оттенок. То есть, значит, мой глаз не особенно увидел, может быть, освещение такое было, не знаю, потому что мы через круговую лампу смотрели, я на нее смотрела. Вот, когда я вижу, как цвет на коже меняется на несколько негативный, не тот, который мне нужен, я сразу что-то меняю, потому что в основном я на ней работала, на этой клиентке. Сейчас покажу. Рыжим корректором я нарисую рядом. Так, сейчас вот здесь рядом. Рыжий корректор, он тоже есть у нас в палитре. Вот он, здесь, наверное, плохо видно, я сейчас его растяну вам. Я сразу начала работать другим цветом. Именно потому, что как только вы начали работать корректором, вы должны увидеть, что цвет изменился на первом проходе. Он стал таким, как вам нужно, чтобы он как бы зажил. Смотрите,
То есть в этом цвете чуть-чуть больше красного, видите, да? Он чуть-чуть такой более темный, более насыщенный, и в нем прямо вот оранжевый появился оттенок. Это совершенно два разных цвета. То есть здесь, если почти чистый желтый, здесь уже видно, он такой, ну, он у нас называется рыжий, потому что на коже чистым им работать в принципе не стоит, потому что он слишком такой ядрено-ржавый получается, рыжий прям. Вот, и всю процедуру на этой клиентке я дальше плотно-плотно перекрыла, закрасила вот таким вот рыжим оттенком. Он, видите, окисляется на воздухе и сразу как бы меняется, но вот пока он свежий, это видно, да, что он такой красно-рыжий. Что я делаю обычно? Я перекрываю равномерно, то есть эти брови достаточно равномерно просто серые, там нету особых каких-то уплотнений, нету пустот. Естественно, на чистую кожу я не хожу, и никогда, как бы это табу, корректором на чистую кожу вы не можете выходить, потому что у вас как бы этот цвет останется практически чистым на коже, что никому не нужно. То есть я просто плотно где-то в 2 прохода прохожу по обеим бровям. Здесь, наверное, не будет промежуточной видно процедуры, потому что я снимала сама это видео, но я покажу, как это выглядит сразу после процедуры. То есть обычно на первом проходе я прохожу равномерно, смотрю, как изменился цвет. Он должен стать таким, каким я хочу его видеть, ну, предполагаю его видеть в зажившем виде. То есть буквально один проход корректором должен вам дать понять, что это тот цвет, который вы выбрали, либо не тот, и вам сразу нужно что-то менять. И второй проход я делаю как бы в 2 раза ярче уже. Брови чаще всего после процедуры выглядят так, как бы слишком рыжими, слишком красными, слишком, ну, зелеными никогда не выглядит, потому что я не работаю чистыми зелеными оттенками, мы дальше до них дойдем. Короче, как бы слишком, как положено. Мы же делаем примерно там процентов на 30-40 ярче процедуру, ну, первичную, потому что мы знаем, что кожа вытолкнет, что часть погасится эпидермисом, который заживет сверху слоем. И, ну, как бы будет немножко недостаточно. Поэтому всегда экстра сверху немножко делаем яркости. Вот. И эту процедуру можно уже, в принципе, тут ничего интересного нету. Я просто равномерно по всей брови прошла, по левой, по правой. И мы, конечно, не будем обсуждать, как я натягивала кожу и так далее. Мы сегодня говорим только о цветах, о корректируемых цветах. Поэтому, наверное, наконец, что там видно будет интересного или нет. Тут, в принципе, на ближней брови было видно, что появилась такая как бы желтизна на брови. И в конце... Включаем. В конце процедуры у нас как бы такие сочно-рыжие брови, что совершенно не подходит этой клиентке, потому что она русая. Но рыжий цвет я выбрала, потому что первый корректор желтый, который предполагаю я всегда как бы на все серые брови, я выбираю желтый корректор, потому что мне нужно, чтобы цвет ушел в русый. То есть у нас вообще в принципе всегда есть 2 варианта исхода событий. Мы либо в русые оттенки уводим, либо в коричневые. Я люблю уходить в русые оттенки, потому что это светлый цвет, это же серо-желтый, как вы понимаете, и из него проще всего создать уже красивую форму, практически красивый брови практически любой формы, потому что он светлый, и тут можно и градиент на головках, и на изломах, ну, как мы любим, да, полупрозрачно, полувоздушно. Если мы вынуждены уводить брови в темные оттенки, в коричневые, иногда бывает, особенно часто бывает, когда приходят просто тупо красные брови, насыщенные красные с четкими границами, никак иначе, кроме зеленым, по ним вы работать не сможете, и у вас получится такой темно-коричневый цвет, заживший. Все. Мне надо уже сразу после показывать и зажившую ее. Вот. Так, что тут? Вот тут у нас сразу после. У нее очень странные такие кустистые, очень длинные волоски на бровях. И хоть и форма, ну, короче, форма как бы подчеркивает свои волоски, вернее, свои волоски ее родные создают форму. И они настолько длинные, что если там выщипаешь один, то сразу полброви становятся пустыми. Поэтому я не стала удалять у нее хвосты, а просто корректором прошлась. Видите, да, оттенок получился очень-очень такой теплый, какой-то с рыжиной.
для нее он не нужный, потому что ей нужен русый оттенок, но он заживет тем правильным оттенком, который ей в принципе нужен, такой насыщенный, теплый русый, темный русый, скажем так. Сейчас покажем следующую. Короче, я люблю выводить в русые оттенки все брови, все какие возможно. И я не люблю работать с бровями, которые нужно уводить в коричневые оттенки, то есть как бы в каштановые, потому что хоть я, допустим, и брюнетка, у меня яркие волосы, так, это уже заживший, да, это заживший, смотрите, тут, ну, хорошо видно, что, то есть вот тут уже работа такая, которую можно как бы... Так выглядит чаще всего работа на коррекции. То есть тут можно поработать немножко по форме, они уже достаточно теплые, достаточно светлые, вообще нет никакой серости. Просто может быть немножко по форме поработать, уплотнить низ вот этот, где волоски не растут, и все. И как бы все довольны. То есть моя цель всегда такая, чтобы брови выглядели зажившие после корректоров, так, как будто бы я, ну или кто-то поработал, создал первичную процедуру, и вот пришел к вам человек на коррекцию, и вы с ним работаете уже на коррекции нормальным цветом. То есть моя цель такая. Тут, что у нас уже сразу новое пошло? Давайте, сейчас у нас начнется еще одно видео, и я пробегусь по моим как бы правилам, моим внутренним правилам, с которыми я работаю. Включаем следующее. Это тоже серые брови, они отдают, как вы видите, прям какой-то такой синевой, особенно на контрасте с волосами. То есть это что-то очень старое, и форма нормальная. То есть опять я берусь работать с клиентами, пусть сейчас тут идет не спеша процедура, я вообще в принципе о цветах, корректорах и работе с клиентами поговорю. То есть первое, что вы делаете при общении с клиентом, который к вам приходит, это очень важный момент, такой блок, который вам надо высечь у себя там в голове и ему соответствовать, в общем-то. Вы должны донести до клиента, который принес вам корректировать чьи-то, особенно чужие, если это не ваши, брови, вы должны донести свое нежелание с ним работать, нежелание работать с этой сложной кожей, с этим сложным цветом, с этой сложной чужой для вас формой. То есть вы должны донести до него, что даже на чистой коже может что-то пойти не так. Вы можете заглубиться, вы можете насажать пятен, может слишком светлым лечь цвет. Короче, это на чистой коже, да? А что уже говорить, когда к вам пришла кожа с какими-то неправильными цветами, красным, желтым, синим, зеленым там и так далее, неведомо сколько лежащим там пигментом, и всегда эти клиенты хотят, чтобы им с первого раза все исправили, чтобы все зажило отлично. Нет, вы должны сразу сказать, либо сказать, не, я не буду работать, слушайте, иди, удаляйте, я не буду, потому что последний, кто работал, это того проблемы, то есть это будут ваши проблемы в будущем, все ее перекрытия будут на вашей совести, потому что вы когда-то за нее взялись. То есть сложность исправления чужой работы по форме даже, она высокая, прям очень высокая. Сложность исправления цвета какого-то негативного, а чаще всего еще там много цветов бывает, она тоже очень высокая. И вы должны понимать, либо вы очень опытный мастер, и вы делаете это из любопытства, вы любите эту профессию, вам очень интересно, как себя ведут цвета в коже и так далее, либо вы это делаете, как, знаете, алчный мастер, который готов заработать все деньги каким бы то ни было способом, чуть ли не выдавая, не знаю, пинцеты в школе детям бесплатно, чтобы они перещипали себе брови, потом пришли к вам, я не знаю, что там еще не экологичного можно придумать. Короче, ну я надеюсь, вы не такие, потому что клиентам надо доносить информацию правильно, и надо браться только за те случаи, которые вы реально хотя бы там, не знаю, процентов на 50 уверены, что исправите, что сделаете лучше. Все, что я вижу обычно, это когда просто сверху закрасили, и все. То есть просто как бы закрасили красивым цветом, он даже может красиво зажечь и месяц-два там пробыть красивым, но потом все равно вылезает этот старый негативный цвет, который использовали. Так, здесь у нас тоже рыжий, да, был корректор. То есть я его сейчас здесь, наверное, разведу, чтобы он взял. Потому что на самом деле на серых бровях чаще всего я использую вот этот рыжий цвет, который у меня в корректорах специально для того, чтобы работать по серым бровям. Он подходит, как видите, и для брюнетки я тоже его взяла. Хоть она и такая довольно темная, со смуглой кожей. Вот этот цвет.
Его я кладу так же, как обычно, ну, в 2 прохода, смотря как ложится. То есть первый проход, напоминаю, я кладу, чтобы посмотреть, как изменился цвет. Я предполагаю, кожа тонкая, кожа толстая. Я в зависимости от этого предполагаю, какую яркость я дам. То есть если очень тонкая, сухая кожа, то бывает даже один проход корректором, потому что остаток бывает очень большой. Ну, вы знаете, да? То есть мы об этом сегодня не говорим. В зависимости от кожи вы выбираете насыщенность итогового результата на процедуре. Вот, а пока вы смотрите тут, как я ковыряюсь в этой коже, я договорю вот эту важную всю информацию. Так вот, мы выяснили, да, в принципе, что движет мастером. На процедуре он либо любопытен, либо все деньги хочет заработать, либо он действительно хочет помочь, что часто тоже бывает, особенно у добрых новичков, которые берутся за все на свете. Вот я так делала точно. Они приходят, эти клиенты, вот с такими сикость-накость кошмарными, там, засаженными какими-то бровями, как будто пьяный в темноте мужик им там из-за угла рисовал, я не знаю, с чем сравнить. И они плачут и говорят: спасите меня. И в этот момент ты не думаешь: она же пришла, она же ходила с этим трешаком много лет, она же реально там уже 5 или 7, они всегда говорят: да, давно, долго рисуют. То есть, и вот она к тебе пришла за эту 1000 рублей, потому что ты начинающий мастер, и умоляет тебя сделать сразу и насовсем, вот только вот. Им всегда надо замуж, им всегда надо в отпуск, вот прям вот она пришла спастись к вам. Короче, не надо вестись на вот эти вот их жалобные, слезливые упрашивания, исправить им все и навсегда, потому что через пару-тройку месяцев или через год она придет, уже будет топать ножкой, хлопать дверями, писать во всех соцсетях, что вы ей испортили брови, выставлять себя, и фиг докажешь, что это как бы она с этим пришла к вам. Итак, клиентами чаще всего движет такая, знаете, жажда на халяву получить что-то. То есть чаще всего люди, у которых есть достаток сделать процедуру задорого, у хорошего мастера, они очень понимают, что это их лицо, они очень хорошо и быстро тебя слышат, что им надо удалить сначала, чтобы было красиво. И они почти не сопротивляются этому. То есть бьются до последнего только люди, которые приходят за 1000 делать процедуру. Это как, знаете, совершенно разные слои людей, которые и понимают, и слышат лучше, и у них деньги есть, чтобы там исправить что-то, если оно все-таки не очень качественное. Вот, и с ними и работать разная сложность. Вот. Короче говоря, чаще всего они хотят просто сэкономить и задешево. Они ходили 10 лет с этим трешаком, и они, в общем-то, могут быть и даже довольны тем, что вы им сделаете, но вы же понимаете, что вы мастер хороший, так делать вы не должны. Итак, вы должны оценить, общаясь еще на этапе общения с клиентом, с вашим или моделью, имиджевые, скажем так, риски на будущее ваши. То есть, когда через год-полтора она начнет во всех соцсетях кричать и выставлять себя и говорить, что это вот она мне сделала. Она не смогла перекрыть, или она сделала еще хуже. Самое плохое — это то, что начинающий мастер может браться за всевозможные перекрытия, как бы не полностью понимая, как работать, какие цвета выбирать, не полностью. И цветами-корректорами, ведь они опасные. Посмотрите, допустим, вот зеленый цвет, которым часто работают, он опасный, зеленый цвет, он один из самых опасных корректоров, им можно создать жесткий трешак прям. Сизый, свинцовый такой тяжелый цвет, который не выведешь. А если у вашего клиента, которому вы пытались помочь, допустим, противопоказания к удалению лазером, то это все, пиши пропало. Поэтому для новичков, еще раз напоминаю, будьте крайне осторожны с тем, чтобы как бы помогать еще и, может быть, за деньги. То есть, если это модель, у вас есть информированное согласие, где она пишет: я модель, я знаю, что там последствия неизвестны, тролливали, на все согласна, подпись, и вы храните эту бумажку, чтобы у вас не было проблем. Ладно, поехали дальше. В каких случаях я беру? Только в том случае, если новая форма, которую я сразу вижу на клиенте, ему подойдет. То есть, если нормально будет выглядеть новый татуаж, как бы я перекрою им уже исправленный корректорами старый. Понятно объясняю, да? У меня здесь будет парочка женщин с таким трешаком, где мне писали, говорили: зачем вы ей исправляли этот цвет, это же ужасно. Но как бы я вижу, что я могу исправить, сделать форму лучше, несмотря на то, что там было некрасиво все и тяжелое все.
Так, здесь что у нас там? 2 прохода рыжим корректором. И сколько там еще осталось? У нас есть времени достаточно. Короче, я не беру, если корректируемый цвет очень яркий красный, потому что его нужно перекрывать только, только зеленым, да, вы помните из курса по колористике. Я напоминаю, всех просила посмотреть еще раз курс колористики, потому что я сейчас не буду смешивать краски, желтый, зеленый, синий. Здесь у нас чисто такой практический курс, теоретический курс у нас в колористике. Если кто-то не смотрел, очень-очень-очень советую вам посмотреть колористику. И о чем я говорила? У меня выскочило из головы. Что я не беру? То есть это очень яркие, такие темные, холодные красные оттенки, которые перекрывать не нужно будет, и они уйдут. И знаете как, если это темные какие-то брови, которые у меня получатся после перекрытия корректором, и они маленькие какие-то, тоненькие, незначительные, и новая форма их полностью перекроет, тогда можно. У нас будет такой случай, я покажу. Если же они прям и так широкие, и так массивные, тяжелые, этому лицу не идут, нет, я не возьмусь. Я прям просто откажу и все скажу. Если они меня будут заставлять, умолять, ничего, на меня это не сработает. Я вам советую также не браться за такие работы. Затем, если у татуажа прям очень яркие границы, то есть все-таки основное количество какие-то полуразмытые, бледные, они позволяют перекрывать те брови, которые имеют очень четкие, яркие границы, где прям много пигмента, как будто бы на стрелке. Такие я тоже ни за что не возьмусь, и мне таких прислали миллион. Ну и, конечно, безумные формы, которые не впишутся ни в одну новую красивую. По 4 хвоста делать я не люблю, и такие, много встречала работы, и вам не рекомендую. Еще бывает, что вот хвостики очень маленькие, но очень тяжелые кошмарные головки. Тоже я не возьмусь. То есть, это понятно, это форма, которая нам не подходит. То есть такие мои внутренние ограничения. Конечно, этот клиент вас будет заставлять и говорить, да я же 10 лет хожу, сделай мне еще, но это уже будет дальше на вашей совести. Сейчас я вам покажу цвета, в принципе, все корректоры, которые я выбрала для работы. Вот смотрите, здесь видно эти оттенки. Это единственный корректор для губ, он такой лосось. Цвет лосося это оранжево-розовый цвет. На самом деле он у нас называется оранжево-розовый. И 4 бровных оттенка. Это такой красно-коричневый. Он очень теплый. Они, в принципе, все теплые, даже зеленый. Это желтый, это рыжий и это зеленый. Я сейчас вам, наверное, их размажу рядышком, чтобы вам было, чтобы вы могли сравнить. Я их накапаю. Небольшие пятнышки. Зеленый цвет мой, я его мучительно долго выбирала и решила яркие зеленые корректоры не использовать. И более того, конечно же, не продавать, потому что они опасные, потому что ими можно сделать еще хуже. Все дело в этом. Так, смотрите. Желтый я показывала уже. Еще раз покажу, чтобы они рядышком были. Зеленый, он, конечно, зеленый, но смотрите, если его сильно размазать, то у него видно, да, что много желтого в нем цвета. Красно-коричневый, я его так называю, он просто такой кирпичный, очень насыщенный, теплый кирпичный оттенок. Я его растяну вот сюда. И какой там, и рыжий я уже вам показывала. Вот так. Все, вот они, эти основные мои цвета. Почему основные? Потому что все их можно между собой смешивать. Каждый из них можно смешать, они очень мягкие, очень светлые, в общем-то, и довольно-таки безопасные. Конечно, они не самостоятельные, ими работать никак нельзя в чистом виде, потому что это будет too much, прям вообще перебор. Вот. Еще сразу уточню, что там у нас процедура все еще идет, да? Уже следующую. Давайте сейчас тогда ее дообсудим, начнется следующее, я следующий блок расскажу. То есть в какой-то момент я для себя решаю, с этой кожей хватит. То есть если кожа тонкая, знаете как еще? Я всегда клиенту, который приходит на коррект, просит, тут я показываю цвет, которым я работала.
я всегда говорю, это будет длинная работа. Это не будет работа с одного раза. То есть, даже если я вижу, что она довольно простая, я все равно говорю, это будет, скорее всего, пара работ корректором. Потом вы придете полностью зажившая. И потом уже будет... Так, это у нас сразу после, с очень ярким светом, поэтому они как бы смотрятся светлее, чем они были на самом деле. Но все равно видно, да, цвет изменен. Они не симметричны, потому что цветом-корректором я не исправляю никогда форму, это запрещено, нет смысла. То есть ваши клиенты всегда хотят сэкономить, они хотят за одну процедуру сделать то, что нормально делать за 3 процедуры. Вот это вообще с сильной вспышкой тоже сразу после процедуры, по-моему. Заживший. Заживший. Это заживший с сильной вспышкой, сейчас я там покажу без вспышки, то есть следующая работа. То есть обычно сильная вспышка выбивает какие-то дефекты, которые глаз не видит в общем и целом. Вот, клиенты всегда хотят сэкономить и будут вас заставлять на одной процедуре сделать все, и форму изменить, и цвет изменить. Ну, как бы, нет, сразу предупреждайте, что вы только меняете цвет, когда он полностью заживет, это может быть одна процедура, если повезет сильно, это может быть 2 процедуры, и только на 3-ю процедуру вы будете уже пытаться вывести нормальную форму, поэтому всегда предупреждайте. Так, это зажившая, но там еще есть пара фоток, то есть они для нее уже, в общем-то, более-менее нормальные, и, насколько я помню, с ней там потом поработали по изменению формы, немножко пройдя на первом проходе, вот еще чуть-чуть теплым цветом, тем же самым, и потом уже меняя форму. То есть вот такой цвет, это почти, как сказать, ну, очень часто просто на коррекцию приходит такой цвет, и это как бы вариант уже близкий очень к норме. Вот. Но у меня не было времени работать прям с ними до конца, со всеми. Начинаем следующую. Вот тут у нас трэш и полька вообще. Вообще. Она не пришла еще зажившая, это тоже аллопеция, и когда мы выведем ее в хороший цвет, я ей сделаю волосковый метод, поэтому как бы у меня не получилось ее успеть показать зажившей. Клиент ваш должен понимать, что работа предстоит долгая, сложная, нудная, для него дорогая, потому что ваша работа стоит денег. Вы можете там, не знаю, полцены, допустим, брать, но растянуть это во времени, чтобы полностью зажил ваш корректируемый цвет, чтобы вы понимали. То есть, так, вот тут у нас зеленые брови, и на них я работала, каким там я цветом работала на них? Где мои скриншоты? Рыжий. Тоже рыжим цветом, ну, как бы зеленый, вы помните, да, это желтый плюс синий, то есть, вернее, синий плюс желтый, а рыжий это желтый и красный, по сути, да, это оранжевый цвет, рыжий. И у меня получается во всех корректорах, во всем, что я делаю в перекрытиях, преобладает желтый цвет, потому что желтый цвет для нас он максимально безопасен, его не видно, он как бы, он уходит самым благоприятным способом для клиентов, потому что он как бы как такое ощущение, что он проваливается, часть его просто уничтожается ультрафиолетом, часть его такое ощущение, что растворяется в коже, поэтому пигменты с желтой основой, они самые безопасные из всех для клиента в будущем, в том числе и корректоры, поэтому здесь, если разобрать ее брови, то, что мы ждем, да, у нее получается синий, желтый, красный, который я добавила, чтобы стал цвет коричневым, и еще одна часть желтого. То есть как бы всех по одной части, желтого 2 части, да, это условно. Конечно, там на самом деле, черт пойми, что у нее там в этих бровях, потому что они у нее позеленели после лазерного удаления, то есть у нее все лицо, как вы видите, испорчено. У нее, ну, губы там какие-то все в пятнах, очень толстый слой такой пигмента. У нее стрелки, я тоже думала их перекрывать, но они у нее такой вот формы, которая через год-два уже вот так повиснет, и нельзя их усугублять, я ей сказала, чтобы она удаляла. И у нее и брови, и стрелки кто-то пытался закрашивать белым цветом, мы сейчас к этому тоже подойдем. Это плохо, я против такой работы вообще, то есть там такой глухарь. Я думаю, что когда она начнет удалять веки, возможно, у нее еще и вокруг позеленеет, вокруг глаз, потому что иногда белый цвет от лазера зеленеет. Не всегда, но иногда, то есть это зависит от состава пигмента. То есть белый цвет обычно чистым не используют, то есть
чистый белый цвет, он с лазером никак ни в какую реакцию не войдет, а часто перекрывают, пытаются закрасить телесными цветами. А телесный цвет это, ну понимаете, да, это тоже как бы очень-очень-очень-очень светло-коричнево-розовый какой-то оттенок. И вот те пигменты, которые там в этом телесном цвете, часто дают вот эту инверсию в зеленый. И вот в ее случае, я думаю, что понадобится, не знаю, несколько процедур, потому что мы хотим волоски сделать, а просвечивать сквозь волоски должен такой благоприятный коричневый цвет. Ну и может быть, но я об этом расскажу, когда буду делать, я там, конечно, может быть где-то в головке, потому что она получится тяжелой из-за того, что цвет этот зеленый, довольно насыщенный, такой сочный, он прям травяной зеленый. Здесь очень много света у меня от ламп, и поэтому все кажется как бы чуть светлее. На самом деле эти все цвета прям более насыщенные. Вот, и возможно в головке мне все-таки придется какие-то тонкие разделять белые волоски рисовать, потому что они будут тяжелыми. То есть я что не люблю, страшно это тяжелые вот эти вот части. Вот эта часть еще ладно, может быть насыщенная, но головки тяжелые с четкими границами, это прям боль и печаль. Вот, на ней я работаю рыжим корректором, я не беру красно-коричневый, потому что он сделал бы еще тяжелее и темнее эти брови. А я за то, чтобы они уходили, ну как бы уходили, заживали более светлыми оттенками. Так. Итак, я хотела рассказать... Так. О разнице между перекрытием и работой корректорами, потому что, на мой взгляд, это две разные вещи совершенно. То есть перекрытие – это когда мастер просто, знаете как, если пигмент у нас… Мне бы ручку. Юрий, дайте мне, пожалуйста, карандаш, я сейчас нарисую на бумажке, потому что это такой, да все. У меня тут это от дочки подарок, не знаю, что она имела в виду, это кучка такая. Так, нарисуем. Так, смотрите, на бумаге сейчас я нарисую. То есть, как считается у нас, вот слой кожи внешний, да, там вот это волос, вот это вот эпидермис, видно? И вот здесь, то есть, что вы тоже спрашиваете, это очень важно, возраст. То есть сколько лет этим бровям, всегда первый мой вопрос. Сколько? Для меня это автоматически что-то значит. То есть если они говорят там 7, 8, 15 лет, я понимаю, что это очень большая глубина прям. И, ну, как сказать, такие работы очень сложно удалять часто бывает. То есть, как бы... Короче, возраст и количество пигментов кожи, вот что нам нужно. И это автоматически значит, что там пигмент лежит прям очень глубоко, если 8-10 лет, там, даже 5 лет, то есть он прям глубоко. То есть в любом случае вы будете работать выше. То есть вы положите пигмент где-то вот здесь примерно, вот диапазон какой-то, да. Конечно, вы же понимаете, что вы не кладете пигмент, так, я сейчас выберу цвета похожие. Вот, допустим, как здесь, смотрите, зеленый цвет лежит вот здесь, на большой глубине. Потому что вот конкретно этим бровям много-много лет. Они какие-то такие странные, много раз их пытались перекрыть, закрасить там и все такое. И им уже реально много лет. И вот у нас вот здесь лежит этот пигмент. Вот здесь у нас, ну вот наша кожа. И примерно я работаю вот красно-коричневым цветом. То есть мой пигмент ляжет вот где-то вот здесь. Вот примерно вот так. То есть я... никак не смогу себя заставить работать на такой глубине, которая на 8, 10, 15 лет. То есть это очень сильный нажим, это прям очень глубоко. И мой пигмент вот здесь вот будет лежать примерно. Верхний слой дермы, там середина дермы. Вы же понимаете, да, что он ложится неравномерно. Я недавно, кстати, в своем инстаграме выкладывала видео. И в нашем инстаграме по пигментам тоже мы его выкладывали, как лежит пигмент. Он лежит точечками, участками. И на самом деле это как бы не пигмент, а это фагоциты, которые сожрали, померли. И вот там вот закапсулировалось оно вот такими какими-то пустоты, конгломераты, то есть вот при огромном увеличении это выглядит примерно так. Поэтому вот смотрите, я положила пигмент, и у меня
вот этот зеленый, то есть как мы видим вообще цвет, еще раз вкратце, то есть солнечный свет проходит сквозь кожу, он доходит до зеленого и отражается, то есть и мы видим глазом отраженный зеленый цвет, и одновременно он доходит местами до моего нового красно-коричневого цвета, отражается, и мы видим эту смесь уже как какой-то коричневый цвет, потому что зеленый плюс мой вот этот вот оранжевый, оранжево-коричневый, рыжий оттенок, они нам, в общем, для глаза дадут потом более съедобный цвет. Когда мой цвет, вот этот, который я положила, я не могу стереть, начнет постепенно уходить через время, через там, не знаю, год, полтора, два, может быть, начнет снова просвечиваться вот этот зеленый цвет. То есть она должна быть готова к тому, что он с ней прям очень-очень надолго. Если к вам клиент пришел и говорит, ну вот мне эти брови только что сделали, им там, не знаю, год, полтора, и вы видите, что они уже начали терять границы, они размыты, то есть, в принципе, значит это, что пигмент лежит в правильном слое кожи, то есть повыше, чем вот этот зеленый, он лежит примерно, примерно вот в этом же слое, где вы и должны работать. И, скорее всего, через там полтора-два года, если вы положите свой пигмент на правильную глубину, у вас это все вместе с обновившейся кожей уйдет и будет более-менее комфортно клиенту этому жить. Поэтому вы можете давать прогнозы, исходя из того, сколько лет татуажу, который ваш клиент носит. 10 лет, 15 лет, то есть значит он там навсегда, значит ничего с ним не будет. И она должна ожидать, что этот трешак проявится снова. Но это при условии, что вы как бы сработаете на правильной глубине. Вот понятно я вот с этим объяснила? Мне кажется, понятно. Для чего я всегда выясняю сроки носки. Так, и плюс, конечно, вы понимаете, да, толстая кожа, на ней все быстрее уходит, остаток меньший, то есть на толстой коже, допустим, на очень толстой коже я делаю прям ужасно яркими брови, сильно яркими, то есть если это зеленый, или как вот в этом случае, если это рыжий, то она должна уйти прям с сияющими рыжими бровями, то есть я должна прям прокрасить, насколько это возможно, в конкретном случае каждом. Вот. Если я работаю зеленым цветом, то тоже он должен быть ярким. Если кожа тонкая, возрастная, то тогда понежнее, побледнее, потому что там так просто испортить, так просто сделать. То есть к вам пришел клиент с зелеными бровями, вы ему слишком много внесли пигмента красного, и он к вам пришел на коррекцию с четкими, яркими, красно-кирпичными, уродливыми бровями. Как бы что вы сделали? Что снова зеленым работать? Поэтому я призываю работать послойно, прозрачно, готовить клиентов к тому, что это тяжелая работа, но интересная, и как бы всем будет хорошо. Кладу я пигмент в зависимости от того, как лежит там старый. То есть, если это пятна, то я по пятнам работаю ярче, по прозрачным местам работаю мало, чтобы не было такого, что пятно заживет коричневым хорошим цветом, а прозрачное место, где вы равномерно плотно пройдетесь, заживет вашим цветом-корректором красным слишком, допустим. Понимаете, да? То есть, в зависимости от насыщенности. Пустые места прохожу вообще не трогая, если такое есть. Потому что я очень часто встречаю, знаете, как вот так вот обведенной рамочкой бровь, то есть и там прям как будто тройкой поковырялись, то есть прям такая рамочка плотная, глухая, а в середине почти ушло, либо какая-то дымка. То есть что здесь делать? Да, вы должны по рамочке пройти четенько, чтобы прям вот по ней, а середину почти не трогать. Нет, такое удалять надо, чтобы вы понимали. Я такие вот вещи точно, когда четкие рамочные границы, я не исправляю. Так, что мы? Идем дальше. Толщина, про толщину кожи сказала, то есть чем толще кожа, тем ярче свежая процедура должна смотреться, то есть больше пигментов кожи, потому что, часть уйдет гораздо больше, чем на сухом. Про возраст татуажа сказала, работа корректором и белыми цветами. Вот. Так, еще одна. Я же вот с чего начала. То есть перекрытие. Это когда просто взял и закрасил сверху, и этот цвет корректируемый, он никак не корректировался. И таких бровей здесь у меня тоже будет, по-моему, штуки 2 или 3, когда очень быстро цвет, которым перекрывали, тоже меняется, и получается вообще радуга. То есть старый цвет вылез, новый цвет тоже так себе. Короче, работа прям трэш. Но это сейчас моно такие были работы, а дальше пойдут, где по 2-3 цвета на одной брови, такие вообще сложные случаи.
Вот, и получается, я против перекрытий тоже, потому что как бы красиво вы не перекрыли, цвет, который там вот лежал, синий, красный, там серый, какой там малиновый, любой, он вылезет буквально через месяц после того, как ваша работа заживет. И несмотря на то, что сразу после выглядит неплохо, и даже может на коррекции выглядит неплохо, ну буквально там 2-3 месяца, и опять он пролезет, ну как бы не очень экологично по отношению к клиенту, потому что ему придется ходить и ходить и ходить. Поэтому надо сначала изменить цвет, который к вам пришел, неправильный, а затем уже делать работу. То есть работа корректором, она отдельно. И второе, это то, что я прошу никого не делать, это не закрашивать просто телесным цветом. Такое уже почти невозможно удалить. Белый цвет сидит очень долго. Напоминаю, что от лазера он может... Ну, не белые, телесные оттенки могут позеленеть, и такое я тоже часто встречала. Иногда, если повезет, как бы луч лазера проходит сквозь телесный цвет, но чаще, ну, как бы и не меняет его. Но чаще всего просто появляется вот эта травяная зелень, с которой вообще невозможно работать. И более того, знаете, бывает, что делают, как бы смягчают границы, то есть белым цветом проходят по жесткому контуру, по всему периметру брови. И если этот клиент когда-нибудь созреет удалять, то у него вот эта зелень, увеличенная в размере, вылезет спустя вот во время лазерного удаления. И тут уже я вообще не знаю, что делать, просто потому что кроме там самой брови, еще вокруг этот зеленый контур. Я такие тоже видела работы, на студентах видела даже такое. Вот, поэтому белый цвет только очень сильно осознанно и только, не знаю, зная, как он себя поведет, если, может быть, вы используете какой-то проверенный цвет, в котором нету таких примесей, которые дадут зелень во время удаления. Потому что сам по себе диоксид титана, он полностью инертен, он никак не вступает ни в какие реакции, он гипоаллергенен. Просто у него, он так себя ведет, что никогда из кожи он уже не уходит. Он немножко становится бледнее, желтее, как бы это не страшно, если это брови, но он там навсегда уже. Ну, не знаю, я не люблю прям, когда делают эти блики под бровью или пытаются закрасить один хвост и нарисовать выше новый. Это прям очень плохо, смотрится как грязная замазка. Никогда никто не сравнивал по цвету с цветом кожи, потому что, опять, кожа в течение года несколько раз меняет свой оттенок, поэтому как можно сравнить тогда вообще? Никак. Вот, поэтому я призываю вас не закрашивать белым цветом никогда. Так, наверное, тут показать нужно нам, что там у нас получилось уже, тут что-то долго. У меня есть болезнь, так как я очень редко перекрытие делаю, можно сказать, никогда, у меня автоматически рука не может прям до края, то есть я там на третью где-то процедуру уже начала прям четко до края докрашивать, то есть не оставляйте, работая корректорами, вот эту прозрачную дымку, как бы если у вас лежит цвет, то ваш следующий цвет должен лечь точно вот четко на него, повторить форму, он не должен отступать, потому что там это зелень или краснота или что там у вас вы перекрываете, оно будет выступать, то есть это моя личная ошибка, от которой я очень себя сознательно такая заставляла исправиться, потому что рука хочет оставить дымку на контурах, на внешних. Вот, так, да. То есть это зажившая не пришла еще, напоминаю, но я ее покажу вам. Да, то есть видите, да, все неровности, все какие-то уплотнения, они все смотрятся ярче, потому что я вынуждена работать по более прозрачным частям прозрачно, по темным темнее, но это самый светлый цвет из тех, которые я могла использовать, потому что, ну что, если я возьму на зеленый и желтый, то это получится еще более ярко желтый-зеленый оттенок, это неправильно. Все, короче, ее ждем на заживление. Стрелки, видите, какие огромные, ужасные, такие исправлять не было смысла совершенно. Идем дальше, следующее видео. Напоминаю тем, кто присоединился попозже, девочки, мальчики, постарайтесь писать сейчас поменьше вопросов, потому что мне придется все их читать, я потеряю время. Пишите вопросы, если я на них не ответила. В конце, в самом, когда я скажу, ну давайте, поехали с вопросами, и я, наверное, даже начну с конца читать, потому что сейчас я вижу здесь такие
даже много не относящихся к вебинару вопросов. Что здесь у нас за цвет? Смотрите, очень-очень, я с трудом взяла эту женщину на коррекцию, ну, потому что случай интересный. Во-первых, она очень яркая брюнетка, очень сама по себе яркая, очень ярко красится, всегда красится, то есть она никогда без макияжа не ходит, и она пришла с настолько ярко, ну, как бы, с настолько ярким макияжем, что я поняла, ладно, с ней можно работать. Плюс они все, кто ко мне приходили, пытались удалять, у них там либо с трудом, либо не двигается цвет, то есть, не знаю, либо они врут, ну, как бы я не углублялась, но они все пытались удалять, и у них это не очень получалось. Включаем видео. Цвет у нее, видите, один. И мне сразу, где этот скрин? Я все время забываю. Все нашла. Оранжево, рыжий, серый. Короче, двойные цвета исправлять очень такая неблагодарная работа, тяжелая. На двойных цветах я всегда работаю, ну, 2, а то и там 3 оттенками, смотря что там у нас происходит. У нее, видите, такие какие-то серо-синие головки, очень странный цвет в головках. И как раз как назло головки должны быть легкими, они у нее тяжелые прям. Вот, и работаю я 2 цветами, да, зеленым по красному. И красно-коричневым, так сейчас точно скажу, потому что часто мне нужно конкретно, кстати, ее цвет. Сейчас я покажу, как он выглядит. Ладно, я найду тут сейчас. Ну тут я чистым работала. Я их забываю все. Короче, я еще призываю вас, так, у меня снова появилось слово паразит, короче. Я призываю вас вести записи, потому что их прошел через меня такой табун, и как бы я вот смотрю, я могу взять один цвет, но на деле выглядит он совершенно по-другому вживую, потому что здесь очень яркий свет. Так, рыжий по серому, зеленый по красному, да. Зеленый цвет по красному, рыжий по серому. Иногда я мешаю между собой, там в каком-то другом случае я мешаю между собой. Смотрите, тут увеличить нужно, чтобы было видно. Вы помните, да, как выглядит зеленый? Могу еще раз тут размыть, если нужно. Да. То есть красный у нее там был достаточно теплый. И по вот этому ее в центре цвету вот они рядом. Иногда я прямо на процедуре беру и добавляю в зеленый, допустим, я могу добавить еще желтого, чтобы он стал еще безопасней. То есть у нее не то чтобы прям синий, у нее какие-то серо-синие вот эти вот засаженные головки. Это как раз тот случай, то есть когда ей перекрыли, и буквально через полгода вот эти вот у нее первые брови, это синие, вот эти запятые, их перекрывали каким-то цветом, который через полгода буквально стал красным, и у нее стало как бы все хуже еще. Не то чтобы перекрыли, а как бы усугубили тот цвет старый, который лежал, и получается еще и какая-то краснота появилась, вот. И мучилась я с ней долго, потому что у нее было, она приезжала еще раз, и я поняла, что как бы вот этот цвет уже съедобный стал нормальный, такой коричневым практически, красный, а вот серый все еще просвечивался серым, и я ей прошлась по нему еще раз, и она приехала еще через месяц на работу уже на обычную процедуру. Ну, потому что не было бы это хорошо, то есть не было бы это красиво, если бы я просто перекрыла, перекрасила, закрасила ей все. Так, что тут? Вопросов.
Так, тут пишут про желтый, лимонный цвет. То есть лимонный, это значит там уже что? Зелень, он холодный. То есть бывают цвета, которые желтый, он теплый, если я вообще не парюсь, работаю сверху. Но если вы видите желтый холодный, то есть там какая-то зеленость появляется, это уже опасный цвет, и его, да, его нужно перекрыть хотя бы легонько. Если форма позволяет, вы должны... То есть как мы разбираем? То есть у нас коричневый состоит из 3 цветов, да? Это красный, синий и желтый в разных пропорциях. То есть я не говорю, что вам нужно смешать красный, синий, желтый, это получится коричневый, и им работает. Нет, основное количество цветов состоит из примесей черного все-таки, потому что, в работе он гораздо безопаснее, чем синий в нашей конкретно. Но когда мы приступаем к корректировке корректорами, мы всегда говорим о 3 цветах, это красный, синий и желтый. И если у вас желто-зеленые брови, то есть лимонные, как вы говорите, то вам надо понять, сколько туда частей добавить красного цвета. То есть это какой должен быть цвет, чтобы у вас там... Так, что у нас появилось уже? Или сейчас появится? Нет еще? Чтобы у вас появился правильный коричневый цвет. И опять, в какой цвет вы выводите. То есть если у вас очень светлый русый человек, то это тем более не может быть никакой темный цвет. Понимаете? Поэтому есть желтый безопасный, а есть желтый такой, на котором с опаской работать нужно. Так. Напоминаю, что не надо никогда гнаться за скоростью, то есть за одну процедуру пытаться сделать прям все. Потому что, во-первых, большая часть из вас, я уверена, вы не уверены в том, что вы прям идеально кладете пигмент. Даже я не всегда уверена, потому что и кожи разные, и там удобство лица разное, когда руки вы кладете, и это удобно либо неудобно. Там, короче, разные абсолютно случаи. И как вы можете быть уверены, что вы положите пигмент именно на ту глубину, на которой он должен лежать? Нет, конечно. Поэтому они должны прийти к вам зажившие. Так, оттенки, на которых можно работать как бы без перекрытия, я уже сказала, это такие охристые, светло-желтые, светло-коричневые, красно-коричневые, такие, знаете, с уходом в небольшую оранжевость, но ни в коем случае, если там есть холод, даже намек на холод, то есть нет, по ним уже нельзя работать просто как будто нету ничего. То есть это должны быть цвета, в общем-то, похожие на те, которыми вы пользуетесь. Только в этом случае я как бы советую перекрывать. Тут вот пишут очень много частных случаев. Цветов миллион, действительно фиолетовый. Фиолетовый, в нем может быть больше красного или больше синего. То есть сиреневый, он там в нем больше синего, да, вроде как. Фиолетовый проще всего, да, перекрывать желтым, потому что это выведет его сразу автоматически в такой русый оттенок. Но тоже фиолетовые, они все разные. Поэтому вы должны начать пробовать работать желтым, посмотреть, как он меняется. Потому что если вы вдруг увидите, что там проступает какая-то малиновость, то есть, значит, в нем слишком много было красного, и вы как бы ошиблись, вам нужно откорректировать оттенок. Поэтому я не могу, никто не может вам сказать универсального цвета. Как бы вот эти корректоры, смотрите, вот они основные все, да? И, не то, что основные, все корректоры. Ими я работаю на всех случаях, которые со мной происходят. Но я могу их между собой мешать, создавая как бы новые оттенки под каждый конкретный случай, который передо мной лежит. Плюс в зависимости от кожи. Но я всегда призываю использовать как можно больше желтого цвета, потому что он обезопасивает, как правильно сказать, вашу работу. В каких случаях нужно работать чистыми цветами корректоров вроде хард-оранжа? Хард-оранжем вообще на самом деле я не работала на бровях ни разу, он слишком такой ядрено-апельсиновый. У меня там есть случай, именно хард-оранжем перекрывала моя студентка губы, прислала зажившую работу красивую. То есть для губ я бы его использовала, как-то для бровей. Ну, возможно, можно. Но я вам сейчас не скажу оттенок, которым нужно хард-оранж перекрывать. Потому что для меня это слишком открытый, слишком такой агрессивный цвет. Он чистый, он такой огненный, поэтому мне он не нравится. То есть что здесь я делаю? Еще раз, рыжим по серому работаю и
по красному, зеленым работаю отдельно. Причем вот эта вот, кстати, зона, где они соединяются, с ней надо быть осторожным, чтобы не создать такие как бы усиления цвета. Если вы заскочите зеленым на серый, как бы вы еще сложнее себе сделаете работу. Поэтому только по корректируемому цвету. Так, сейчас добегусь до конца. Пигменты, которыми работает мастер. Так, вы должны знать свои пигменты. Вы должны знать, как они уходят со временем. Потому что, ну вот конкретно вот здесь мастер поработал, я не знаю, кто и какой маркой пигментов, но как бы судя с ее слов, довольно быстро вот этот цвет, который был как бы коричневым, стал вот таким вот красно-оранжевым. Если вы не знаете, как поведут себя ваши пигменты спустя год-полтора, это может быть как бы опасно и для вас, и для вашего клиента, потому что можно усугубить проблему, можно сделать вообще разноцветную радугу. Как бы идеально добиться такого, чтобы брови уходили и тот старый цвет, и ваш цвет одновременно. Но, естественно, повторюсь, если это очень старый какой-то татуаж, то вряд ли вы сможете поработать на такой же большой глубине, поэтому предупредите клиента, что сначала уйдет ваш цвет, потом проявится вот такой какой-то негативный цвет. Вот, а лучше удалять. Ну ладно. Так, еще очень важно, как реагируют на лазер тоже ваши пигменты. Блин, потому что мы сейчас, это не в этом случае, да, мне там прислали один из случаев, когда уходят от лазера в очень ярко-морковный цвет. Ну ладно, это покажу позже. Так, давайте пока чуть-чуть поотвечаю на вопросы, которые вы тут понаписали. Да, писанину не остановить. Я работаю всегда на процедуре основной уже цветом, тем, который я бы выбрала и так, если бы была чистая кожа. То есть в зависимости от ее толщины, в зависимости от цвета волосков, в зависимости от цвета волос, от общего как бы типажа клиента я выбираю пигмент. И это значит автоматически, что я должна довести брови корректируемые до состояния, когда они как бы сольются на коррекции с моим цветом, который я подобрала для этой клиентки. То есть вот это моя цель. Если я знаю, что я не могу этого сделать, то я создам просто, знаете, как ко мне приходили брови, в которых там было по 5 цветов. Вот так ты начинаешь смотреть, а там какие-то полоски розовый, зеленый, серый, там, и я такая думаю, блин, нет, я не буду, это перебор просто, это жесть. Если бы я в жизни никогда не возьмусь перекрывать такие брови, зачем мне показывать, как это делать, как бы вот на вебинаре. То есть слишком много цветов в одних бровях. И если я просто равномерно пройдусь каким-то одним корректором, то я усугублю кучу других оттенков, исправив один только. Вот, поэтому беритесь за коррекции корректорами только если вы понимаете, что вы выведете эти брови в цвет, который есть в вашей палитре и который подходит этому клиенту. Только в этом случае. Так, вот тут вопрос про глубину для работы с корректорами. На какой бы глубине не лежал пигмент, вы работаете на правильной глубине. Вы должны работать на правильной глубине. Потому что если я возьму, допустим, ко мне пришли брови, не знаю, красные, да, им много лет уже. Красный цвет, которому там 5 лет, допустим. Я понимаю, что этот красный лежит глубоко. На лазер он не реагирует, мне надо его корректировать. Я беру зеленый, да, как бы предполагаемый зеленый цвет, это значит смесь желтого и синего. Я же никогда не возьму синий, никто, ни один как бы мастер вам не посоветует корректировать, допустим, оранжевый цвет синим, потому что это неправильно, с синими корректорами мы не работаем. Но зеленый это по сути же тоже синий плюс желтый, да, то есть за вас его кто-то смешал, но желтого здесь довольно много, и он уже автоматически более безопасен для вас в работе получается. И если я положу свой цвет на большую глубину, на ту, на которой я предполагаю, что он будет лежать 5 лет, да, то есть я беру зеленый и кладу на большую глубину, на этой глубине
он будет выглядеть уже не зеленым, он будет выглядеть свинцовым, глухим, некрасивым, серо-сизым цветом. Поэтому вы должны работать не на какой-то особенной глубине, а всегда на правильной глубине. То есть ваша глубина работы – это верхний слой дермы. Ну как вам, никто из вас не знает, в каком слое на самом деле лежит пигмент. Это знаете как, если взять вот, допустим, лист бумаги, да, вот так возьму его, и вот это все дерма, да, а вот здесь вот лежит вот такой слой эпидермиса, соотношение примерно такое получается, когда эпидермис это мои 2 пальца, а вот это все дерма, а вот здесь начинается уже там подкожно-жировая клетчатка, это при большом увеличении. То есть вы работаете вот где-то в этом слое, в верхнем слое, не прям в середине, не, конечно, вот здесь, не в глубине. То есть чаще всего вот эти вот все цвета, которые лежат 5 лет и больше, они лежат в нижнем слое дермы, либо даже уже где-то там в жировой, подкожно-жировой клетчатке. Это неправильный слой. Ваша зона работы это вот верхний слой дермы, в который вы должны положить ваш пигмент, чтобы он правильно отразил солнечный свет и дал вам в глаз обратно правильный цвет, понимаете? То есть это же процесс такой, луч зашел, отразился, вышел, и если он отразился от глубоко лежащего пигмента, то он отразится и от частиц как бы все исказится слоем кожи, и вам в глаз вернется уже такой какой-то непонятный сизый оттенок. Поэтому чем выше лежит пигмент, тем более чистым он будет смотреться, тем более правильно он будет смотреться. Поэтому вот прям запомните раз и навсегда, ваши все пигменты и корректоры, и не корректоры лежат в верхнем слое дермы. Ну, конечно, они не лежат там точно, вот такой полосочкой, они лежат на разных там каких-то глубинах, но в общем и целом вот в этом вот правильном слое. Так, чуть охрипла. У нас час, помните, да, каждый час мы делаем перерыв. Сейчас мы на чуть-чуть уйдем, попьем водички и вернемся вам назад. Пауза.
Тут, знаете, хороший вопрос написали, который, наверное, многих волнует. Можно ли вашими корректорами перекрывать чужие работы, не зная, каким цветом мы до этого делали? Вы никогда не узнаете, чем там до вас работали. Клиенты не знают, чем работают мастера, чаще всего, крайне редко знают. И вы должны просто смотреть на цвет, узнавать возраст работы и на цвет. И ваши прогнозы могут быть в соответствии там, с поведением ваших пигментов, в соответствии с тем, как вы работаете, то есть, может быть, у вас тяжелая рука, может быть, вы точно знаете, что вы очень владеете легкой рукой, никогда не заглубляетесь, и ваши работы уходят ровно через 1,5 года, как положено. Поэтому чем там до вас работали, как бы не суть важно, надо просто видеть цвет. Дело в том, что они... Это опять, наверное, какая-то небольшая каша в голове у мастеров. Там внутри кожи, это не значит, что вы как бы там лежал один пигмент, вы туда положили другой, он вот так перемешался и теперь выглядит красиво. Нет, пигменты лежат слоями, где-то перемешиваются, возможно, да, но в зависимости от того, какой возраст у цвета, который перед вами, у бровей, допустим. То есть они не смешаются и уходить будут с разной скоростью. И более того, у них разная светостойкость, и вы никогда не узнаете, какой был там цвет, с какой скоростью он уйдет. Поэтому вы можете только предположить примерно клиенту, обозначить срок носки вот ваших новых бровей с применением там, корректора, либо перекрытия, в зависимости от этого. Вот. Поэтому... Вы можете узнать, допустим, вот я спрашиваю, сколько лет синим бровям? Она такая, 10 лет. А красным? Красным, 1,5 года назад я делала первый раз, потом через 3 месяца коррекцию я делала. Ну вот получается им где-то там год, чуть меньше. Там. Я такая примерно прикидываю, как это будет выглядеть. И ей рассказываю. То есть предупрежден, значит вооружен. То есть клиент должен знать максимально много из того, что его ожидает. И все. И все. А работать, конечно, можно любыми цветами на любой коже, любыми корректорами. То есть я не то чтобы сейчас говорю, работайте только моими. Конечно, да, это было бы отлично, но как бы я понимаю, что все работают разными цветами. Для этого я вам показываю просто сами вот эти вот как бы оттенки, да, вот ее оттенки вот эти в данный момент. Сами цвета, просто которые я подбирала конкретно к этому случаю. Вот. И, естественно, там никаких белил, чтобы не закрасить, чтобы... Знаете как, в любых светлых цветах всегда все равно есть белила. Вот в этом вот желтом цвете есть белила. Немного, но есть. Как бы без них, без диоксида титана не обходится ни один цвет. Даже вот в этих они есть немного. Ну, как бы чем сочнее, ярче и темнее пигмент, тем, значит, в нем меньше белого цвета. Но он нужен, потому что с белым цветом частицы пигмента отражаются, вот того самого, который цвет создает, отражаются лучше, как бы их лучше видно, лучше держится цвет. Поэтому диоксид титана есть везде, его прям сильно бояться не стоит, но надо использовать с умом. Поэтому, да, можно использовать и наши корректоры, и вообще другие, какие у вас есть. Просто мы говорим сейчас о цветах. Так, можно перекрывать зеленые, яркие, волосковая техника. Смотря как они выглядят, то есть если это волоски прям видны, между ними пустая кожа, то вам надо только по волоскам работать. Но, скорее всего, там и дымка, и все на свете. То есть, конечно, можно, если они не удаляются, а зеленый, скорее всего, не удаляется. Про ремуверы я не говорю. Я в этом пока что, знаете, не дока, поэтому ремуверами я пользуюсь редко. Сама я, можно сказать, никогда не пользуюсь. Мастера у нас в студии пользуются. Конечно, как бы в конце, когда уже не видит лазер и делать нечего, мы удаляем ремувером, пробуем. В итоге конкретно ей я взяла теплый каштан цвет. Каштан просто, не то чтобы теплый, он достаточно теплый, этот цвет сам по себе. Естественно, не брюнет, хоть она и очень яркая, но я сейчас покажу, что мы там с ней нарисовали. Но опять я повторюсь, именно ее я взяла только потому, что она всегда с очень ярким макияжем, она яркая брюнетка, вообще очень яркая женщина, красивая, но в итоге ее, так, мне надо будет там следующий, вот. Короче, сейчас покажу. Это можно уже закончить.
Мгм. перед доработкой корректора. Да, я там покажу, как она зажила. То есть, ну вот, серый цвет покоричневел, где-то даже местами стал вообще коричневым, но вот эти вот самые вот эти части, они остались какими-то, серость проглядывала и как-то глуховато, и я прошлась по ним еще раз корректором, отпустила еще, она зажила и приехала, мы сделали ей процедуру. Ну, как бы вот конкретно в этом случае, ну, это перед процедурой, по-моему, уже, После да? доработки рыжий. Да, вот она после доработки. Там чуть-чуть совсем я поковырялась. Вот. И на процедуре уже поработала с ней теплым каштаном. Конечно, очень-очень плотно. Все пятна нужно перекрыть. И коррекция будет нужна еще. То есть это, по сути, там у нее было там точно 3 полноценных процедуры. И, скорее всего, ей нужно будет еще одна коррекция. Но это не точно. Может быть, она, конечно, заживет и хорошо. Зажившую мне, пожалуйста. Ладно, пока почитаю. Вашим моделям для вебинара проходили. Да, они все пытались когда-то в свое время удалить лазером все свои брови. Все, конечно, пытались проходить. Ну, я у них спрашивала, в всяком случае, они как бы там, кто-то вообще из Ростова приехал, кто-то откуда-то из дальних далей, все. Что это сейчас? Она Нет, мне нужно видео, где она после процедуры. Вон она улыбается в конце. Последняя фотография. Да. Ну вот, мы ее перекрыли. Никогда не будет уже... Не надо сильно увеличивать. Ну, в смысле, на лицо, чтобы было видно. Никогда не будет процедура работы корректором так же хороша, как если бы это была процедура на чистой коже. И ваш клиент должен понимать, они все всегда счастливы, потому что после трешака, который у них был, все, что там им сделаешь, оно выглядит лучше, чем было. Но по мне так это можно было сделать еще лучше, там изящнее, красивее, и легче головки, и там по форме, может быть, что-то другое поиграть. Но как бы как есть. Никогда не будет очень нежно, воздушно и красиво. Так, каштан. Так. Обычно, что тут у нас? У нас тут вот эта девочка, единственный чернокожий человек, который мне в жизни попадался. На ней год назад где-то, или 1,5 года назад работали нашим темным каштаном, он тогда назывался темный каштан. То есть это как бы спустя 1,5 года, как она выглядит. Сейчас этот цвет называется брюнет. То есть даже так видно, что он вообще отлично выглядит даже спустя время. Но я работала, тогда мы работали, это была Женина работа Якушкиной, напополам. То есть это был темный каштан напополам с красно-коричневым корректором. То есть на растирке этот цвет смотрелся прям красным. Ну, я такой сделала для нее цвет, потому что ее кожа очень темная, это очень холодный фильтр, и просто темный каштан выглядел бы таким, слишком каким-то, ну, слишком холодным. Дальше. Вот. Ну и на этой процедуре я взяла, в общем-то, такой же цвет. Ну, только он теперь называется брюнет, и тоже так же напополам с... Не буду тут его показывать, но корректор вот этот, напополам с этим красно-коричневым корректором. На бумаге его покажу. Напомню еще тем, кто подзабыл. То есть вот он прям такой кирпично-красный, насыщенный, яркий, очень кроющий. И он напополам с самым темным нашим цветом, потому что иначе его просто не будет видно. Я поняла, знаете что? Что я совершенно... У меня есть теория насчет губ чернокожих людей. Я советовалась с Виталиком, то есть у нас тут какой случай... Ну ладно, к губам вернусь, когда буду про губы говорить, там у меня и фотки собраны. Ладно, тут у нас, как бы, знаете как, на бровях мне многие мои студенты присылали работы, они тоже работали примерно напополам с теплым корректором, и все заживало, в принципе, всегда хорошо. То есть это всегда темный коричневый цвет, никогда я не видела никакой-то прям открытой синевы, ничего такого. Ну, бывает он какой-то сероват смотрится, но в общем и целом все съедобно. Все дело в том, что как сквозь коричневое стекло смотреть, все цвета становятся какими-то с коричневым отливом.
Здесь то же самое, то есть фильтр кожи, ну там кошмарная кожа, просто ужасная по качеству, вот конкретно у этой девушки. Фильтр кожи искажает вот в такой более темный цвет и всегда холодный. На губах вот этот же самый фильтр, он просто убивает всю работу, как бы сквозь него не видно губные цвета, все светлые. У меня нет опыта работы с большим количеством чернокожих людей, у которых прям черная губа. Я не говорю про такие, знаете, арабы, когда или индусы, у них как бы такая она светло-серая. Я говорю прям про черные. Так. Поработала каштаном по заживлению, хочется, чтобы были рыжими. Каким корректором лучше работать? Ну, если хочется, чтобы были более рыжими, то можно рыжим как раз корректором, если вот о наших цветах говорить. Потому что если вы поработаете на каштан красно-коричневым, то он не станет рыжим, он станет как бы туда уходить вглубь к красным оттенкам, слишком много красного будет. Диоксид титана ремувером удалить можно. Ну, вроде как можно, я не удаляла, но вроде говорили, присылали мне работы. У клиента забитые серые хвосты, а тело и головка бледно-малиновая. Как исправить и подогнать насыщенность? Не хочется забить легких. Не догоняют хвосты. Но как-то вы странно пишете, не хочется забивать, забитые. То есть, ну, даже если пигмент лежит на большой глубине, тот старый, который вы хотите изменить, ваш должен лечь выше. То есть вы должны, если вы хотите, чтобы вашу работу было видно, вы работаете на другой глубине, более поверхностно и плотно. То есть это не может быть прям прозрачно. То есть вы немножко путаете вот эти вот, то есть, как это сказать, вы немножко путаете термины даже, которыми вы говорите, с чем сравнить. Вот если я, смотрите, вот моя рука, и вот положенный рыхлопигмент. Рыхло — это значит между штрихами большое расстояние. И как вы видите, просвечивается тот цвет, который снизу лежит. Это зеленый, там, рыжий, красный, неважно, серый какой-нибудь, неважно. То есть вы должны положить его вот так плотно, чтобы сквозь него, сквозь слой вашего пигмента не просвечивался тот, который снизу. И тогда можно перекрыть, ну, почти любой. Я не говорю, конечно, про любой, но почти любой цвет. Это при условии, ну, как бы, что тот пигмент, он давно, долго, плотно, на большой глубине лежит, а ваш будет лежать выше. Но ваш уйдет через там год, допустим, ну, в зависимости от возраста клиента и вашей работы. А тот снизу, он все равно останется и будет проявляться постепенно, и вы должны об этом предупредить своего клиента. Так. Движение и штрих так же, как при обычном перманенте или какими-нибудь круговыми движениями? Нет, конечно, это обычные, абсолютно обычные штриховые движения, те, которым я учу работать, все. Они могут быть положены в разные стороны в зависимости от того, там, какое пятно, куда дымка идет, куда плотность распределяется. Но никаких круговых движений, потому что круговое движение, даже смотрите, вот если я на бумаге порисую, надо поярче взять цвет. Смотрите, круговые движения, вот, всегда будут оставаться, как бы вы плотно не работали, пустоты, и всегда будут какие-то наложения там, где пятна создаются, где усиливается цвет. Поэтому никаких никогда круговых движений не создавайте ни на какой зоне, это плохо, это неправильно. Круговыми движениями учили работать старые мастера древние, которые работали пигментами сильно очень такими, знаете, разбодяженными, там, то есть этот пигмент ни за что бы не удержал линию. То есть оттуда пошли еще вот эти стереотипы, что волосок расплывается. Те пигменты не держали линию, потому что в них было настолько много всяких разбавителей, каких-то вот загустителей и прочей дряни, что самого пигмента мало. И во всей этой жидкости, когда ты его после 150 проходов все-таки внес, все это вот так вот расходилось. И там можно было, да, круговыми движениями работать, потому что эти пигменты другого, там еще и под углом, и круговыми, короче, это было трэш и полька. Сейчас практически все пигменты идут к тому, чтобы усиливать концентрацию. То есть очень много миксов уже продается. И, в общем-то, даже такие пигменты, как Аква, там, Пермабленд, они все идут к тому, чтобы становиться более кроющими. Поэтому про круговые движения забудьте навсегда. Всегда очень аккуратные, обыкновенные прямые штрихи. Так, фиолетовый говорила про перекрытие, да, желтым перекрывать.
Если оранжевые брови после лазера, каким перекрыть можно? Ну, мы тут сейчас придем к оранжевым бровям, тоже будем об этом говорить. Давайте сразу, вот вы должны у себя в голове, как на формулу раскладывать. Коричневый – это желтый, красный и синий, да? Оранжевый – это значит желтый и красный, значит вам нужен синий. Синим вы работать не можете, это исключено, да? Значит вы будете работать с зеленым, а зеленый – это синий плюс желтый. То есть у вас будет чуть больше желтого, чем положено, да? Но желтый для кожи безопасен, поэтому на оранжевых бровях вы работаете вот таким зеленым корректором примерно, но это зависит от того, какой степени оранжевости. Бывает морковно насыщенный, ярко-оранжевый, с такими я бы не стала работать. Я сейчас вам их там дальше покажу. Мне одна из моих подписчиц прислала, просто советовалась. Вот. А если это какая-то дымка полупрозрачная, то вы кладете его прозрачное и все. То есть вот еще раз этот цвет желто-зеленый такой, знаете, даже близко не зеленый-зеленый, потому что вот, допустим, у меня вот зеленый карандаш, смотрите, насколько это разные цвета, видно, да, цвет? То есть вот этот зеленый, он очень опасный, таким никогда в жизни нельзя лезть, это прям очень опасно, он слишком открытый, чистый цвет, им нельзя работать. А этот, он уже такой коричневато-желто-зеленый, то есть болотный какой-то такой, знаете, он достаточно безопасный. Как удаляются лазером ваши пигменты? Наши пигменты удаляются через потепление, но это не апельсиновый цвет. То есть самые первые линейки, от которых мы как бы уходим, избавляемся, они уходили через такой, да, апельсиновый оттенок, было дело. Но вот самые последние, они уже вообще просто становятся слегка желтыми, такими песочными. То есть я вот прям все итерации, все новые пигменты, у меня как бы цвета меня устраивают уже давно, но все, что я меняю, то есть у меня там уже, чтобы вы понимали, когда на моделях мы работаем, у меня там уже 10-й, некоторые миксы 10-й, некоторые 8-й, то есть понимаете, да, сколько раз я их изменила уже для того, чтобы избавиться именно от вот этого оранжево-морковного оттенка, от лазерного удаления, потому что, опять-таки, у нас школы, мы постоянно подчищаем за студентами работы, и апельсиновые очень сложно удаляются, от лазера плохо меняются. Коррекция серо-сизых волосков у блондинки. Серо-сизые волоски 100%, кроме того, что они сами по себе серо-сизые, а это значит, что они очень глубоко положены, я бы отправила на лазер. То есть 99% клиентов вы должны отправлять на лазер, потому что серо-сизые это значит, что они глубоко, это значит, что они подплыли, это значит, что это, скорее всего, бревна. И то есть, если вы их будете корректировать, ну, серо-сизые, серые, желто-оранжевыми цветами вам надо вывести в более светлый, теплый цвет. Но это зависит от их серости, сизости, если там синий цвет. То есть, если синий, тогда надо чуть больше красного, то есть больше в оранжевый уходить. Если это чистый серый такой, без примесей, то можно просто желтым, тогда они будут максимально светлыми, когда заживут. Но старайтесь волоски отправлять на лазер, потому что печалька получается обычно. Прям грязь, каша, между ними пустоты, они сами толстые. Короче, некрасиво получается. Приходила клиентка с серыми бровями, можно ли вашим шатеном перекрыть? Ну да, шатеном можно перекрыть. Он достаточно теплый. В принципе, если это серый цвет без синевы, то можно попробовать. Так, приходилось с сизыми, светлыми, можно ли каштан? Что значит сизыми, народ? Я не знаю, что значит сизыми в вашем понимании. То есть я тоже иногда это слово употребляю, но я его использую, когда этот серый цвет, он грязный, в нем есть примесь какого-то розового, серого, какого-то баклажановым отливает. То есть вот такой я называю цвет сизым. Что в вашем понимании то есть, сизый цвет? Так. Едем дальше. Напишите мне. Получается, на бровях нет случаев, когда можно работать чистыми. Красный, желтый, зеленый корректорами, не зачерненными. Но это не зачерненные корректоры, здесь нету черного цвета, здесь есть уже как бы смесь их между ними всеми, они более безопасные. То есть, если вы поработаете чистым, прямо зеленым, то есть риск, что вы сделаете только хуже, понимаете? Если вы поработаете чистым, открытым красным, то тоже, скорее всего, у вас там ляжет очень странно цвет. Но на губах это тоже не чистый цвет, смотрите.
Для губ у меня вот такой цвет, это такой оранжево-розовый, потому что, ну, чистым хард-оранжем тоже, да, когда-то я работала, но он как-то очень не кроющий был. Каждый раз, не меняйте иглы, используйте несколько цветов на одной брови. Я просто промываю модуль каждый раз после того, как я меняю цвет. Но обычно я прохожу, я думаю, что нам можно с чернокожей мамзелью заканчивать, потому что там ничего интересного. Процедура и процедура, то есть просто ее показать потом и зажившую. Что я говорила? Да, просто я меняю на ватный диск, вот так вот выпускаю весь пигмент, но обычно я прохожу и левую, и правую бровь, один цвет корректируемый, потом промываю, и второй цвет корректируемый тоже прохожу. Так. Заживший. Да, ну вот она зажившая, получается. Ага. Ну все, ей достаточно. Чтобы вы понимали, она приходила вообще без бровей, на ее черном лице вот такие были вот два кустика, то есть она очень счастлива и довольна. Но с губами, вот я честно говорю, не справилась, ничего. То есть мы пробовали там 2 или 3 раза работать, мы работали и такими теплыми лососевыми, где много даже белил было цветами, ничего вообще, заживает полностью такая же черная губа, ничего не меняется. Нижняя посветлела, да, но там как бы она и была не такая проблемная. Вот, поэтому как бы черные губы, если у вас есть опыт у кого-нибудь, пишите мне в личку, присылайте свои работы, но именно черные губы афроамериканцев. То есть я много видела исправленных работ у индусов, у арабов, там заглубление. Ладно, до губ дойдем еще, я прерываюсь. Так, ну что, включаем следующую. Тут у нас такой тоже какой-то красноватый цвет малиновый перекрывать пытались, он не остался. И вот этой работе где-то в районе тоже года, а серый это самый старый серо-синий вот этот цвет. И как бы мастер пытался при помощи теплого перекрыть, теплый ушел через красный, в итоге стало еще только все хуже. Тоже что там. Ага. Так, это фото. Давайте дальше. Так, тут у меня был такой микс, так как вот эта вот часть, видите, прямо отдает голубизной. Они были какие-то даже не серые, а как бы фиолетово-синий, что ли. Ну, не фиолетовые, короче, серые, серо-синие, серо-фиолетовые какие-то брови. Вот, и сейчас покажу, какой цвет я использовала. То есть можно начинать работать. Получается, серо-голубые. Там вообще 3 цвета использовала. Это вообще трэш и полька. Ну, в основном получается, что я работала, сейчас покажу, красно-коричневый. То есть это была смесь красно-коричневого и желтого цвета. Можно ускорять уже, там что-то долго, возня какая-то. Очень важно тщательно смешать цвет. Вот я сейчас тоже тут у себя мешаю в мисочке, видите? То есть тут у нее получается 4 желтых и 2 красно-коричневых я взяла. Для корректора цвет получился, ну, вот такой. То есть он такой более оранжевый, что ли, более оранжевый даже, чем наш рыжий. Ну и зеленый, просто зеленый, как обычно, для красной вот этой окантовки. Она меня как бы меньше всего волновала. Самый у нее неприятный цвет это вот этот, его много. То есть вот такие оттенки для работы конкретно с ней. Так, едем дальше, отвечаю на вопрос.
Знаете, вот, по-моему, здесь я совершила такую для себя... А, нет, или не здесь. То есть я тут начала с красного или нет? С какого цвета я начала? С основного, с этого. Короче, я всегда пробую, смотрю, как оно выглядит, как меняется оттенок, потому что даже если ты подобрал, кажется, что правильно, вроде в голове, да, ты смешал все правильно, а на деле ты видишь, что цвет меняется куда-то не в ту сторону. Первое изменение цвета должно быть таким вот, как вы предполагаете, чтобы он зажил. То есть оттенок должен появляться благоприятный, радующий ваш глаз, то есть уходить как бы в такой в хороший светло-коричневый цвет. А потом вы уже усиливаете это как бы намного, чтобы все-таки какая-то часть этого цвета там осталась и с собой закрыла вот тот негативный, от которого вы избавляетесь. Можно ли перекрывать не корректором, а пигментом готовым, но есть там при разбавлении видно зеленый? Нет, нельзя. Объясню почему. Если вы, смотрите, вот, допустим, у вас бровь, вот она зеленая, да, какая-то, вам не нравится этот цвет, вот она зеленая. Вся странная, уродливая, все такое. И вы берете просто цвет, в котором как бы есть корректор, и перекрываете, меняя форму, да, то есть у вас получится то, что вот у них у всех получалось. То есть у вас получается цвет с корректором сработал вот здесь вот слегка, да, изменил оттенок, слегка, не полностью, потому что это не чистый корректор. Не корректор, подобранный специально к этому цвету, а вы добавили в какой-то основной цвет зелень. А вот здесь вот у вас вокруг, где вы прошлись, заживет тоже странным цветом, неправильным, потому что там-то кожа чистая. То есть вы должны, если вы прям абсолютно уверены, что вы положите на правильную глубину, в чем я не уверена совершенно, то вы можете пройтись корректором, а потом еще и исправить форму уже чистым цветом, не заходя на цвет, который вы корректировали. Но с гораздо большей вероятностью у вас получится каша из цветов непонятного цвета, там, может быть, пятнистого, может быть, ляжет не так. То есть я вам рекомендую пройти корректором, дать зажить, возможно, еще раз пройти корректором, дать зажить, и потом уже исправлять форму. И на всем этом заработать и себе имя хорошее, сделав хорошую процедуру, и получив за каждую из этих процедур деньги. Либо не браться за такую работу, когда клиенты с ножом у горла требуют вас за один раз все исправить. Так, цикламеново-розовые губы, чем можно скорректировать? Вот это поворот. То есть цикламеново-розовый, я так понимаю, что у меня был цвет цикламен. Я, возможно, ошибаюсь, это у них разные вообще цвета, это какие-то очень ярко вырви глаз розовые, да, вот у этой конкретно клиентки, она меня умоляла перекрыть ее губы, у нее вот так вот вышли за контур очень сильно, и очень много белого цвета в губах, такой сплошняк пластилиновый. То есть, ну, теоретически, если бы у нее не было выхода за контура такого сильного, можно было бы перекрывать почти любым цветом более темным. Более светлым вряд ли, потому что там и так слишком много белил, и он бы как бы не был виден. А более темным можно, потому что на очень светлые розовые цвета, где много белил, неплохо кладутся как бы другие цвета. Но опять вы должны работать в одном слое максимально поверхностно, иначе он будет как бы просвечивать пятнами там-сям. Вот. А вообще на губах, конечно, как бы тоже все сложно. Мне попались всего лишь одни губы на перекрытие. Вот. И на губах в основном мы говорим как бы об испорченных, о засаженных, о каких-то пятнах, о коричневых, о серых, о фиолетовых пятнах, когда слишком глубоко лежит пигмент, и он исказил оттенок свой. Вот. А когда просят прям просто перекрыть что-то сверху, то есть вы должны просто равномерно и очень-очень плотно поработать сверху, и тогда вы можете перекрыть почти любой цвет. Вот. Но если вы, опять, важный момент, то есть сколько этот цвет лежит на губах. Если он там лежит 5 лет и будет столько же лежать, значит, он там плотно, глухо и глубоко лежит. Это значит, что ваш цвет может быть и будет виден хорошо, если вы положите плотно, равномерно и как бы более поверхностно, но на правильной глубине. Вот. А если он недавно положен, и вы положите пигмент свой, даже как бы под него, возможно, мало ли какая у вас рука, вдруг вы работаете как бы грубо, да, то вряд ли вы перекроете его, то есть вы сделаете кашу такую. С губами прям все сложно.
цикламеновый. Пришлите мне пример, о каком цвете речь идет. Да, вебинар будет в записи, вам дан, и он будет ваш насовсем. Посиневшие стрелки нужно перекрывать корректором или можно теплым коричневым пигментом исправить. Все хотят черные стрелки, правильно? То есть вы должны понимать, что вы положите, они посинели, вы прошли корректором каким-то таким очень кирпично-коричневым насыщенным цветом, максимально таким темным, насколько возможно, как бы светлыми разбеленными смысла работать на веках нету, вы как бы светлыми их сделаете, более светлыми. Вот, а все хотят черные, поэтому таким кирпично-коричневым пройти можно, и затем можно уже черный положить на правильную глубину. У вас получится как бы 3 слоя. Синий на большой глубине, он не синий, он черный, просто он на большой глубине и дает искажение оттенка. Сверху лежит слой цвета корректора, который делает его более теплым для глаза, для восприятия. Они там не смешались, он там не почернел, ничего там не изменилось. Просто они лежат как слой относительно слоя друг друга. Может быть, вот так это даже выглядит. А сверху уже вы положите черный на правильную глубину, плотно-плотно положенный, через который не просвечиваются вот те слои снизу. То да, конечно, можно перекрыть довольно спокойно практически любые веки, и с ними долго будет ходить ваш клиент и будет счастлив. Работала на Тинес, сейчас купила ваши пигменты, я могу на коррекцию, да, вы можете, да, вы просто должны как бы, если похожи цвета, то вы можете работать на коррекции новым любым пигментом. Главное, чтобы он был похож. Но если у вас на коррекции пришли там с красноватым отливом, а вы делаете коррекцию с желтоватым отливом, ну я сейчас утрирую, да, то эти цвета смешаются, где-то вы вышли на чистую кожу там или еще что-то, и это будет смотреться странно. Поэтому по возможности коррекции дорабатывайте теми же самыми пигментами, особенно если он лег хорошо, цвет не искажен и виден хорошо все-таки. Либо очень похожи они должны быть. Сколько часов будут уроки идти? Но это у нас не уроки, я стараюсь уложиться сегодня как бы в 2 часа в идеале, но у меня никогда не получалось, я всегда как-то в какие-то 3 часа укладываюсь. Но я думаю, что точно не дольше. Так, что делать с диоксидом титана в губах? Вы ничего с ним не сделаете. Вы можете, возможно, удалять его, пытаться ремувером. У меня нету кейсов, где убрали полностью с диоксидом титана вот такие, допустим, как вот у этой конкретной девушки губы. Там очень плотно белый забит. Вот. Но некоторые клиенты за таким цветом гоняются. Нюдовый они его называют. Ничего вы с ним не сделаете, но на него отлично ложится любой другой цвет. То есть вот сам цвет уходит, белый цвет остается. То есть я видела много губ, спустя там 3-5 лет, они просто становятся белыми. Цвет красный и розовый, там любой уходит, остается тупо белый. И по нему отлично можно работать. Так, если клиент со старым микроблейдингом сейчас желает исправить и сделать пудровую, возможно, брови стали красными в местах микроблейдинга, спасибо. Вы пудровым методом, то есть растушевкой прозрачной не сможете перекрыть, вам нужно откорректировать сначала цвет, желательно удалить лазером, если нет возможности откорректировать, если это получается, вы написали красный, то есть смотря какой оттенок, если это красный теплый, то это зеленым цветом, вот примерно таким, если это красный холодный, то туда еще можно чуть-чуть добавить желтого еще, чтобы он был более безопасным. А потом уже пытаться перекрывать. Я за то, чтобы работа корректором была самостоятельная. Лазером я не работаю. Виталик Микрюков не то чтобы мой партнер, просто мне больше некому отправлять, когда спрашивают про лазер. Я говорю, он все про них знает, у него узнавайте. Я никак не получаю от него никаких откатов, даже. Не получаю. Ну, как бы рекомендую просто. Да, я не советую ничего про лазер, я в нем не разбираюсь. Так. Как подогнать новую форму по насыщенности? Откорректированная форма все равно темнее.
Вам нужно новым цветом добиваться такой насыщенности, какая у вас получилась от цвета корректора. И, возможно, у вас это никогда не получится. Поэтому я призываю работать корректорами по минимуму. Я не люблю этого. Я не люблю этого смешения цветов. Я, если есть возможность, всегда осветляю лазером, потому что, во-первых, инверсия цвета очень часто помогает, потому что практически все пигменты, они как бы гибридные. То есть гибридный — это что значит? Что там есть и органика, и неорганика. Органика — это у нас частицы, которые не меняют цвет после воздействия лазером, а неорганические пигменты это у нас чаще всего оксиды железа, которые дают инверсию цвета. Поэтому почти все бровные пигменты меняют свой цвет, и некоторые очень даже сильно. Вот. И вот эта инверсия цвета, она во многих случаях помогает нам. То есть брови становятся из серых русыми, и все счастливы. Вы избежали геморроя с перекрытиями, с заживлениями и так далее. Вот. Поэтому имейте это в виду. Почему вы пишете одни и те же вопросы, повторяете? Что же это такое? Так. Стрелка даже с добавлением оранжа корректора уходит в серый. Как быть в такой ситуации? Это значит, что вы работаете глубже, чем надо. То есть ваш штрих глубокий. И даже, возможно, между, знаете, движение руки такое быстрое, что смотрится все полупрозрачным, но игла проникает каждый раз глубже, чем надо, и кладет пигмент на большую глубину. И как бы это объяснить? Смотрите, здесь нарисую. То есть вот точки вашего пигмента. Сколько раз я уже это объясняю? Вот смотрите, это ваш штрих. Вот точки остались на большом расстоянии. Но они на большой глубине. Между ними неповрежденная кожа. Но вот эти точки, вместо того, чтобы выглядеть коричневыми или черными, правильными, смотрятся такими искаженными. То есть если это такой серый с голубизной, значит это большая глубина. Если это просто серый, значит это недостаточная плотность. То есть вы мало пигмента положили. То есть у вас два варианта. Так, едем дальше. Остался вопрос. В каких случаях при серых бровях мы берем желтый, оранжевый, рыжий, красный? Какой оттенок серых бровях влияет на вид? Я же говорила об этом, когда как раз о серых бровях говорила. То есть чистый серый цвет — это важный момент, поэтому повторюсь. Чистый серый цвет — это цвет абсолютно нейтральный. Он красивый и русым, некоторым русым холодным. Так, здесь у нас, кстати, вот я закончила, это у нас что? Это после работы. Они, видите, побледнели, посветлели, как бы слились, хоть там и было два цвета, они слились такой, как почти один. Потому что моя задача каждый раз там серый или красный, все их привести к коричневому. Вот. И там следующая у нас должна быть зажившая работа. Где она? Ну. Ну, это тоже ракурс. Давай, это что у нас? Это у нас зажившая. Да. Да, это зажившая. То есть цвет слился друг с другом, видите, да, заживший, и стал более такой съедобный. Что там у нас следующее? Я уже не помню ее. Следующее фото. Так, и это ей перекрывал кто-то из мастеров, меняли форму, делали ее шире, то есть цвет выбрали тоже каштан. Почему? Цвет каштан там написан? Да, каштан. Да. Теплый. Потому что это теплый каштан, потому что у нее очень толстая кожа, прям колоссально толстая кожа. Очень плохо, я помню, приходил мастер, жаловался, очень плохо ложился пигмент у нее, и через очень толстую кожу любой цвет будет выглядеть холоднее. Поэтому мы всегда берем чуть более теплый оттенок, если есть он, или чуть добавляем корректора, ну это я говорю о процедуре. Вот, а здесь мы перекрывали, уже видите, такие красно-коричневые, ну как бы коричневые с краснотой брови, просто теплым каштаном. Они там вот слились, и как бы даже не видно перекрываемого оттенка, но ей, конечно, нужна будет еще коррекция, потому что ее вот эти черные волоски, они слишком черные. Следующие фото. Ага. Вот, потому что, на мой взгляд, здесь как бы недоделано, но я помню, там что-то было больно, что-то долго, все там сложно было. Это сразу после.
нужно сравнять по насыщенности со своими волосками у нее. Ну и форму изменили как могли, потому что форма, конечно, была ахтун катастрофа. То есть это когда очень длинное тело, вот такой вот китайский вариант вертикальных этих палочек с короткими хвостиками. Ну, как могли исправили, но опять, я вот за то, чтобы удалять, пока удаляется. Лазеры, ремуверы, все, что работает, и потом уже перекрывать максимально чистую кожу. Так, следующее видео у нас, да? Фото. 3 фото. Угу. Ну, включай. Вот этот случай я выставляла у себя в Инстаграме. Это один из самых сложных случаев, который мне попадался, честно говоря. Ей перекрывали красные брови каким-то цветом, чтобы стали они русые. И этот цвет сам по себе стал зеленый, без лазера. Через время. И потом она пыталась его удалять, он стал как бы еще насыщеннее, зеленее. Ну, это не у нас было, она вот пришла уже в таком виде. И все. И лазер, как она говорит, не работал. Вот тут с ярким освещением тоже можно на нее посмотреть. Тоже там все неравномерно. Зеленый цвет один из самых плохих, тот, который холодный зеленый, то есть в нем условно синий спрятан. Розовый тоже холодный, прям такой какой-то был, малиново-розовый, синюшный. Но вот здесь вот от круговой лампы очень высветлен цвет всегда. Но я помню ее. Вот. И опять я ее взяла потому, что я вижу, хоть они такие трэш и полька, да, тяжелые там все, но я вижу, что могу вписать в более-менее подходящую форму. Плюс у нее огромные глаза, очень такое яркое лицо все равно, и она тоже почти брюнетка, то есть яркость ее не испортит. Если бы она была блондинка с такой вот жестью, то я бы не взялась ее исправлять, потому что для блондинки это было бы слишком ярко. Так, там я что-то цвета показываю. Так, у нее там тоже сложный цвет. Сейчас я вспомню ее цвет. Одну секунду. Так, на зеленом я брала. Сейчас я намешаю его. На зеленом я брала вот такой цвет. Так как мне вот этот цвет нужно вывести в такой максимально светлый цвет, я тоже брала пигменты. У них, конечно, красный есть, но немного, чтобы не усилить. Это я сейчас про зеленый, про исправление зеленого цвета. То есть я брала рыжий корректор и в него добавляла желтый корректор. 1:1. У меня получился это, знаете, как когда он не размытый вот здесь, да, он смотрится коричневым, но он с очень-очень теплая оранжевая основа. То есть это получается рыжий корректор плюс желтый корректор. Потому что если бы я прошлась чисто рыжим по этому зеленому, то это был бы такой грубый, ну, яркий цвет. А так как головки уродливые, квадратные, я решила добавить туда еще желтого. Как бы, помните, да, желтый, он безопасный. Но это не белила, который просто закрашивать попытка, да. Это попытка откорректировать цвет. А так как этот зеленый, он грубо нарисованный квадрат, но полупрозрачный, то есть я вот в надежде исправить легкое, сделать головку, сделала вот такой вот цвет для нее. То есть это два цвета, ну, два корректора, которые я смешала. Вот. И, ну, зеленый. Ой, по красному. На красном цвете я работала 2 каплями зеленого корректора и 4 каплями желтого. То есть я настолько сильно боюсь зеленый цвет в корректорах, что я его еще сверху добавляю в него желтый цвет.
вам тут, может, сейчас покажу в мисочке, вот я его мешаю. А между ними разница есть. Для моего глаза точно есть и довольно большая. Поближе поднесу. То, что вот зелень прям такая оливковость просвечивается. То есть, и вот так вот он выглядел. Очень-очень теплый цвет получается такой. Зеленым его назвать можно с трудом. То есть, какой он зеленый? Это цвет, не знаю даже чего, как его описать. То есть, вот такими цветами я работала на ней. Нету правила, понимаете? То есть, это всегда такой небольшой эксперимент, когда вы работаете. Плюс у нее тоже толстая кожа, и мне нужно было вывести все это в максимально светлый коричневый цвет, какой возможен. Вот, поэтому я подобавляла везде желтый. Сыкливая я. И вам советую быть тоже такая. Что-то у меня, когда много говорю, губы сохнут. Так, что тут у нас дальше надо почитать? У клиентки серо-синие брови, очень тонкие, а хочет шире, она холодная блондинка. Как работать с такими бровями? Но вам нужно, смотрите, серо-синие, то есть это автоматически, просто желтый вы не можете взять, то есть вы берете смесь такого оранжевого и желтого цвета, чтобы вывести, но желтого как бы больше, потому что она блондинка. Но опять, смотря насколько грубые у вас получаются там формы, головки и так далее. То есть обычно старые серо-синие брови очень хорошо реагируют на лазер. Опять советую лазер. Вот. И сначала перекрывайте корректором, когда заживет, перекрывайте уже форму меняйте. Смотрите, здесь хорошо видно, вот я прошлась раз по одной брови, раз по другой брови, и видно, как на глазах цвет меняется, он как бы такое ощущение, что исчезает. То есть, когда цвета не глухие, когда тот цвет, который вы корректируете, полупрозрачный, то есть не плотно прокрашенный, буквально после первого прохода такое ощущение, что вы его не то чтобы положили сверху какой-то новый, он стал ярче, нет, такое ощущение, что он как бы стирается, как будто вы его прошли, а он такой чик и как бы растворился в коже. Но это чисто оптический обман такой для ваших глаз. На самом деле он становится приближен к цвету кожи, и вам кажется, что он стал более прозрачным, но нет, он все еще там, ничего никуда не делось. Часто, кстати, я думаю, что во время работы всякими ремуверами кажется, что вот, все, пигмент исчез, а дело в том, что просто ковыряются мастера, и кожа краснеет, и немного меняется оттенок, в том числе и пигмента. Потому что я наблюдала очень любопытный случай у девушки в бане. Она зашла в баню с какими-то такими, серыми, такими не страшными бровями, а вышла с красной рожей, и эти брови были уже ужасного какого-то фиолетового оттенка. Ей такая, надо было до-после сфоткать, какой шикарный контраст. То есть иногда кожа нас обманывает своим поведением. То там от анестезии она побелела, то буквально от одного прохода пигментом все пропало, такое ощущение. Но нет, это не так. То есть вот здесь видно, смотрите, я прошла по розовому цвету, и он такой чик, стал какой-то прозрачный, да. Следующий мой проход усилит вот этот вот цвет-корректор, который я использовала. Как бы обычно я это делаю так. Он стал для глаза вот такой вот, как сейчас, какой-то измененный, полупрозрачный, ожидаемо, как он будет выглядеть как после заживления. И потом я усиливаю в 2-2,5 раза. Яркость усиливаю. Так, какую цену ставить, когда делаешь корректором процедуру? Знаете, сама чисто физически процедура корректором, она несложная, потому что вы не рисуете форму, вы не теряете эскиз, не мучаетесь там много времени. То есть вы можете пополам поставить, там, не знаю, 1/3 поставить, но все равно за свою работу брать деньги. Но, знаете, исходя из того, что эта работа сложная, вы несете ответственность, я бы брала полную стоимость. Как минимум. Если это, конечно, не ваш косяк. Если ваш, то вы должны бесплатно работать. Так, перекрытие неблагодарная работа, полностью согласна. Неблагодарная. Никогда не будет доволен ни клиент, ни мастер тем, что сделали. И в итоге почти все со временем приходят к тому, что будут удалять это, но удалять им придется больше слоев, более сложное поведение пигмента от лазера и так далее.
Так, у нас соскакивает. Можно заранее мешать пигменты в больших количествах. Не стоит, потому что вы никогда не будете знать, что к вам придет, зачем их мешать заранее в больших количествах. Нет, прямо подбирайте цвет прямо на процедуре. Знаете, в чем? Вот я для себя путем многолетних каких-то вот все равно своих работ и исправлений, сейчас мы, кстати, уйдем на перерыв очередной, сейчас договорю фразу просто, вывела цвета, которые как бы самые безопасные, на мой взгляд, и их можно между собой мешать в кучу других каких-то оттенков корректируемых. Но во многих линейках есть много корректоров, прям много. И ты такой их всех скупаешь и думаешь, блин, да для какого же его использовать? То есть их все можно между собой мешать капельно во время процедуры в зависимости от того, что к вам пришло. Давайте прервемся на 5 минуточек.
I'll be back. Ой, вернее, я уже... Слушайте, у меня от кота везде волосы, у меня в глазах волосы. Что с ним делать, коту? Так, ну что, тут у нас продолжается процедура. Ускорять надо ускорять, а то это у нас мы не успеем уложиться в наши 3 часа. Здесь я, как обычно, сначала одним цветом, потом другим цветом работаю. И также максимально воздушно, насколько это возможно, в головках, чтобы их потом облегчить. Пока почитаю вопросы. Так, по фото цикламеновых губ я получила фотку. Сейчас покажу. Тут видно? Вот. Ну, цикламеновые губы — это просто холодный розовый цвет, я поняла. В принципе, я так и представляла. Он достаточно прозрачный. Единственное, перекрыть вот этот цвет на губах можно любым практически прохладным цветом, потому что, судя по всему, эти губы сами теплые, там никакой синевы нету, родной синевы, поэтому можно прохладным цветом работать, либо нейтральным. Но мне не нравится вот этот выход за контур, видите, вот здесь вот. То есть там надо будет вам плотно помадно работать. Но цвет такой достаточно простой, перекрыть его будет несложно. Пигмента там в коже немного, видимо, много ушло цвета. Так, темно-оранжевые брови зеленым нужно перекрывать. Ну, в общем и целом, да, темно-оранжевые брови вам нужно перекрывать зеленым, но вы должны понимать, что у вас получится темный коричневый цвет, потому что насыщенные оранжевые брови перестанут быть такими от большого количества зеленого цвета, довольно яркого. И у вас эта работа не будет мягкой и воздушной. То есть, знаете, полупрозрачные работы классно можно перекрывать. А даже вот эта работа, смотрите, видите, здесь и зеленые, и красные, они какие-то, блин, все равно размытые, как будто это такие довольно старые какие-то цвета. А если это цвет яркий, насыщенный, свежий, то готовьтесь к тому, что у вас получится очень четкая и яркая такая работа, что вряд ли и вам, и вашему клиенту нужно. Если пройти синие стрелки кирпично-коричневые, да, можно и сразу на одной процедуре пройти слой и пройти сверху черным, либо можно смешать с корректором и прям плотно положить. Можно и так, потому что, в принципе, это не брови, где вы должны подобрать цвет похожий, чтобы изменить форму, все такое. Тут вы просто как бы наглухо черным закрашиваете, поэтому, в принципе, да, можно. Я не знаю о корректорах в Аквы, если честно. Какой там цвет в Brown Mod, я не знаю. Так, народ, латиницу я читать не могу, извините, у меня взорвется голова. Напишите обычные русскими буквами. Так, сейчас очень многие пигменты типа пермабленд после лазера становятся апельсином. Вот с ними беда, инверсия клёва, когда из лосося в серый. Я с вами согласна, да, когда становится апельсином, или прямо морковным цветом таким насыщенным, это прям очень тяжело и плохо. Ой, ну вот я вот своих пигментов от этого избавляюсь прямо очень усердно. Так, если цвет кожи откровенно красный, заканчивайте предложение, я не понимаю о чем. Вы, видимо, какими-то участками пишете, я уже пропустила. Так, есть ли смысл разбавить корректор, например, зеленый, чтобы перестраховаться? Есть смысл, да. То есть вот здесь, в моем случае, я его разбавляю желтым, да, условно. Его яркость я глушу желтым. Во-первых, он и сам по себе был уже не зеленый, не открытый, но я его приглушаю желтым. Я видела в Акве, я не помню цвета, как эти назывались, корректоров, и в других каких-то перманентных корректорах, такие как оливковый цвет. Он такой, знаете, он уже даже близко не зеленый, там белил куча, там и желтый есть тоже. Он такой какой-то прям очень разбеленный, грязно-желто-зеленый оттенок. То есть, видите, да, тоже как бы производители стараются уйти от ярких открытых цветов, потому что они действительно очень опасны. Кто-то мне когда-то посоветовал какой-то цвет, мустард, что ли, назывался в Интензе, мустард. Вот этот цвет труба просто. Это он такой свинец давал, просто жуткий. Он какой-то был очень нехороший. Не спасибо, если он у вас там вдруг где-то завалялся. Так, после того, как поработал корректором и цвет ушел в правильный, далее делаем процедуру изменения формы. Вопрос: плотность укладки пигмента на чистой коже и на измененной корректором должна ли отличаться?
Но это зависит от того, что у вас получилось после изменения корректором. В любом случае, как бы вот этот цвет, измененный корректором, он как волоски на бровях. Иногда к вам приходят волоски, раскиданные редко, и вы можете сделать любую форму, и они вам вообще не мешают. А иногда к вам приходят волоски, которые растут плотно, они яркие, они рядом друг с другом, то есть такой вот пучок яркий, и вы вынуждены бровь прокрашивать так, чтобы эти волоски слились с вашим цветом. То есть у вас задача ровно такая же, то есть вы должны прокрасить таким образом, чтобы новый цвет слился, влился вот в тот, который вы корректировали, и не было границ, не было понятно, где начинается один, где заканчивается другой, и как бы не было пятен, естественно, чтобы бровь смотрелась однородной максимально. В том и проблема, что, скорее всего, когда вы измените форму, вам надо будет где-то вот прямо сравнивать по насыщенности, по яркости, где-то пятна закрывать, пустоты вернее, где-то яркие места вообще обходить стороной, работать до них, после них. То есть это такая работа прям тяжелая. То есть это, знаете, как по старинке, я даже видела какого-то или слышала на какой-то конференции, один из опытных старых мастеров, которые гастролировали одно время по конференциям, она говорила, просто очень плотно, один к одному, границы там четкие, потому что вот там вот не перекрыть иначе, вот все прям закрашивать. То есть если вам нужны брови как фломастером нарисованы, тогда вообще no problem, тогда можно не извращаться. Но никто так не хочет, никто так давно уже не работает, и поэтому вот вам придется извращаться до пятен, после пятен, пустоты закрывать, все это делается еще и с дымкой вокруг воздушной. Чуть-чуть еще ускорить. Вот тут, кстати, вот сейчас видно, насколько я работаю штрихами мелкими от центра к внешней части, то есть, потому что там я уже откорректировала один цвет, и новым цветом мне надо на него не заскочить, но и как бы четко до границы прокрасить. То есть это такой вот прям вот такой тяжелая такая работа, которая неблагодарная. Вот как кто-то написал, прям неблагодарная. Ну вот конкретно вот здесь у нее очень хорошо все получилось, и легкая очень зажила работа, и можно было даже головки более-менее воздушные сделать, несмотря на то, что они вот такие тяжелые и квадратные. Но чаще всего получается какая-то ерунда. Так, как жалко женщин, да. Но чаще всего они просто экономят, ищут где подешевле, и к вам идут, особенно не то чтобы вот прям к вам, а к начинающим часто мастерам идут и заставляют их задешево перекрыть все. Если цвет кожи у клиента откровенно красный, а брови серые. Ну, цвет кожи откровенно красный, что индеец у вас там? Я не встречала прямо. Это, скорее всего, у вас какой-то купероз, и, в общем, тон кожи у клиента смотрится каким-то красным, но на бровях неужели он тоже красный? Но серые брови и красная кожа, она вам особо не мешает. Серые брови перекрывайте желтым оттенком. Если нету вообще синевы, то просто можно вот таким, ну вот как я показывала, вот таким желтым оттенком перекрывать. Если вы видите какую-то синеву, но добавьте немножечко красного. То есть, допустим, там на 4 капли вот этого, 1 каплю красного. Ну, 1 каплю вот этого цвета. Красная кожа клиента вас не спасет, она теплоты не добавит. Красная кожа, наоборот, обычно холодная, поэтому желтый. Корректоры я лично водой не разбавляю, потому что я работаю достаточно прозрачно корректорами. Я не переусердствую никогда с насыщенностью, я потому что трусливая в этом плане. Лучше пусть оно заживет, и я еще раз сделаю. И вас к этому призываю, и клиента к этому сразу готовьте. Если он на ваши условия не согласен, а в этом случае главный вы, то есть вы диктуете, как должно быть. Вы говорите, сколько предполагаете процедур. Ну, примерно 5. Примерно 5. Один раз делаем зажило, второй раз делаем зажило, ну, в зависимости от сложности. Потом мы делаем основную процедуру, а потом делаем коррекцию на основной процедуре. А на 5-ю вы приходите, чтобы я вас сфотографировала. Может быть, еще что-то доделаю. То есть прям готовьте их к тому, что это прям сурово, потому что работа вот такая сложная. Ну, можете взять денег подешевле с них, потому что ну, как бы это быстрая работа. Да, можно дальше. Вот.
Мгм. Так, это сразу после процедуры. Видите, они все еще тяжелые, потому что, ну, цвет яркий. И у них вот дурацкая форма, вот это вот, как бы вот сюда акцент, здоровые головки, тонкие хвосты задранные. И, конечно, она выглядела некрасиво прям сразу после процедуры. Но что делать? Надо же было мне исправлять, надо же было мне искать. Так, это у нас зажившая, то есть, видите, зажившая, она стала выглядеть более прилично, и даже видно, что ее пучки родные, и им как бы недостаточно яркости, то есть тут понятно, надо перекрывать, исправлять, а что оно застыло все? Там еще одна есть, да. Ну, другое освещение, там теплое, там холодное освещение. Там есть некая пятнистость еще, да, но с учетом того, что все стало теплым и достаточно однородным, я решила перекрывать уже просто обычным цветом, опять, потому что она брюнетка. То есть цвет я взяла теплый каштан тоже, потому что кожа теплая, толстая, потому что кожа толстая. Вот, и у меня была задача ей создать теплые коричневые брови. Форма, конечно, не прям идеальная, да, но как получилось, потому что они у нее дугообразные были, как могла выпрямила, выровняла, и за счет того, что я усилила, утолстила вот эту часть, и хвосты сделала более длинными, брови перестали казаться тяжелыми, и вот здесь вот эта вот внешняя часть квадрата, я ее не стала закрашивать, она на фоне нового яркого цвета перестала быть видной сильно, то есть она как бы превратилась для нас в дымку. Поэтому квадрат пропал, появилась новая, ну, более-менее нормальная форма бровей. С такими большими глазами и ресницами они не смотрятся тяжелыми, все у нее нормально. Вот. Но она не дошла. Модели всегда, когда получают желаемое, они не приходят потом фотографироваться. Ну, как бы тут все равно видно результат. Так, есть ли разница, в какое время делать перекрытие, зимой или летом? Летом ведь обычно загорелая кожа. Но если к вам пришел человек прям черный-причерный от загара, тогда, конечно, да, лучше подождите, когда загар сойдет, потому что кожа после загара еще и активно обновляется, восстанавливается, и вам будет тяжело работать на загорелой коже. Вот если в этом случае. Но сейчас основное количество женщин уже все включилось, да? Нет? Да? Основное количество женщин лицо свое берегут и пользуются кремами солнцезащитными. Так, вот у нас тут губы, они выглядят тоже засвеченной лампой. На самом деле очень сложная была работа, потому что и по нижней губе идет шрам по контуру, и по верхняя вообще была разорвана, развалена когда-то там рубец. И вот кто-то пытался что-то там фиолетовый какой-то вот этот вот татуаж внутри, вот мы его исправляли. Вот, вся губа зарубцованная, видно там вот если присмотреться, вот эти всякие неровности, по ним было ужасно работать. У нее ужасная форма, потому что разошлись вот так вот эти вот уголки в разные стороны, и очень было сложно сделать круглую губу приличную. Вот. Я не показываю, как я рисовала форму. Что я здесь делаю? Я рисую форму. Ну, включайте, не теряем время. Я рисую форму, фиксирую эскиз тонкой-тонкой такой прозрачной линией, и потом я работаю корректором, пока мне видно хорошо вот этот цвет, который мне нужно откорректировать. Корректор здесь вот этот, как лосось, то есть на вот этих конкретно губах. Ну и в принципе на коричневых губах я бы взяла вот его тоже. Это очень светлый. Я его не разводила тут, да? Сейчас я покажу. То есть это цвет такой достаточно универсальный. Я прошла кучу всяких разных цветов, корректоров, и в итоге остановилась на вот этом. Тем более, что мы на губах, если говорим, то чаще всего на губах как раз таки это такое больше перекрытие, чем корректировка. А для коррекции засаженных участков вот этого цвета более чем достаточно. Сейчас я его размылю еще больше, чтобы была понятна основа. То есть, видите, он светлый. За счет того, что в нем есть диоксид титана, естественно, потому что он светлый, он достаточно кроющий. Вот, и он очень теплый, розово-оранжевый. То есть, ну, я его для себя в голове зову лососем, но у нас он называется розово-оранжевый корректор.
Вот. И на губах, на светло-коричневых заглублениях, на фиолетовых заглублениях он очень хорошо перекрывает их все, выводит в такой какой-то розовато-светло-розовый, может быть, с небольшой коричневинкой, если это совсем глухой коричневый был, или ярко-фиолетовый какой-то цвет. Вот. Ну, за счет того, что там есть диоксид титана, конечно, он тоже светоотражающими свойствами обладает вот этот пигмент. И если вы его положите на правильную глубину, то он отлично перекрывает практически все проблемы с губами в плане искаженного цвета. А все остальное это уже просто вот на губах, чаще всего это перекрытие. Единственное, что если вот как вот эти цикламеновые губы показывали, лучше цвет подбирать похожий на тот, который вы перекрываете. То есть я еще раз сейчас вам покажу. То есть вот здесь вы видите, да, что я делаю на видео. Я прямо только по вот этому фиолетовому цвету прохожу цветом корректором. И цвет основной, который я взяла, как я предполагала, похожий на тот, который получится из перекрытого, и на ее родной цвет губ, чтобы не было у нее небольшие вот такой маленький ротик, чтобы это не было слишком ярко. То есть вот эти цикламеновые губы, о которых речь сейчас я говорила. Если бы я их перекрывала, то я бы не брала контраст на другой цвет, то есть вот он холодный розовый, такой же цвет я бы и брала, чтобы закрыть все эти пустоты, сделать их равномерными сначала, прям равномерно, просто прокрашенными, без пустот. А потом уже можно немножко поиграть оттенками, если захочется какого-то немножко другого оттенка. Но если вы возьмете и начнете прям вот эти губы перекрывать, допустим, каким-то теплым цветом, не знаю, морковным, ну или каким-нибудь оранжево-красным или красным, то у вас получится каша из пятен вот этого старого цвета, вашего нового, ну, либо вам нужно работать очень-очень-очень плотно, прям очень плотно. Вот, ну, чтобы такой помадный глухой прокрас, чтобы был, чтобы это было просто перекрытие. То есть, ну, вот эти губы, они, конечно, мне крови попили прям сильно, потому что полностью ее обносила герпесом, полностью все губы, она жаловалась, там присылала фото или обещала присылала. Короче, там очень плохо зажила эта работа первая. Работать было тяжело, по рубцам ложилось плохо тоже, потому что вся ткань вот так вот изрытая, там и зашивали, видимо, эту губу как-то соединяли. Вот, поэтому кроме вот этой фиолетовой полосы осложнено было еще и рубцами. Но мы перекрыли ее, и там есть зажившая, сейчас покажу. Так. Повторяющиеся вопросы я не буду зачитывать. Если кто-то присоединился позже, наверняка таких много, то вы можете потом пересмотреть этот вебинар. Я почти на все ваши вопросы уже по несколько раз даже отвечала. Так, если нет корректора, то Intense или Eternal, что брать? Вы можете, вот если нет корректора, еще раз, я много показывала сегодня эти цвета, вы можете похожие подобрать, но как бы вот эти корректоры цвета, я их выстрадала за долгое время, я видела результаты, то есть мои мастера работают ими, они достаточно универсальны и как бы из корректоров кроющих и ярких, на мой взгляд, они достаточно безопасны. Вот. Но вы можете подбирать похожие оттенки из всяких других линеек. То есть я сейчас не говорю о том, что вот прям берите мои работать. Я понимаю, что не у всех есть возможность там и все такое прочее. Во что вы палец макаете прозрачно, чтобы... Это вазелин. Это обычный вазелин совершенно. Благодаря ему очень легко стирается пигмент, даже если он прям в поры как бы залез и тяжело смывается. А если нету рыжего, желтый, красно-коричневый, ну, в общем, да. Если есть желтый и красно-коричневый, получится похожий. Просто вот этот рыжий, я для себя уже, он такой универсальный, он почти для всех серых оттенков подходит, в зависимости от яркости. Да, можно, вы можете мешать красно-коричневый и желтый. Так. Акву можно исправить вашими корректорами? Можно, конечно. Ну, как бы я еще раз говорю, нет разницы, какой цвет там в коже лежит, потому что не всегда вы знаете даже, какой он там. Как посоветуете работать с холодным типом кожи, когда все заживает свинцово-серым?
Тут дело, скорее всего, с высокой вероятностью не в холодном типе кожи, а в том, что вы, наверное, работаете кроющими пигментами, и ваша рука тяжелая, то есть вы работаете глубоко. Не может все заживать свинцово-серым, а скорее всего это... Работайте более поверхностно, нажим используйте более мягкий, работайте плотно, но поверхностно. Ну и если уж рука тяжелая, берите более теплые пигменты, прям очень теплые. Так, идем дальше. Так, не пойму, вот клиентка с зелено-розовым бровями. На зеленый корректор идет ведь красный, чтобы получить коричневый. А вы взяли рыжий, из него добавили желтый. Почему? Для розового... Так, еще раз. На зеленый корректор идет ведь красный. Так, смотрите, я много об этом говорила. Я боюсь открытых цветов ярких. Да, я знаю, конечно, что зеленый плюс красный получится коричневый, потому что у нас получается красный плюс синий плюс желтый. Да, зеленый это синий с желтым. Но я еще раз, вы, наверное, пропустили начало, это очень важно. Я боюсь открытых цветов, потому что они дают глухой яркий цвет. Такой, даже если это будет коричневый, то он будет очень яркий. Я использую все корректоры, в которых много желтого цвета, потому что он самый безопасный, он дает результат максимально такой легкий после заживления. И я не работаю плотно, ну прям плотно и глухо. Поэтому я взяла, да, рыжий, ну такой с красной основой цвет, все равно, основа в нем оранжевая. И все равно на всякий случай добавила туда желтый, потому что я боюсь испортить, я боюсь сделать еще хуже. А для розового оттенка он ведь не до фиолетовый, красный, синий слабый. Надо брать желтый. Нет, как это для розового надо брать желтый? Желтый мы берем для фиолетового, то есть он такой баклажановый, в него можно взять, он много синего цвета. Красный, синий, много вот этих вот, он насыщенный. Тогда вы берете просто чисто желтый. А здесь у нас был холодный розовый цвет, полупрозрачный, поэтому я взяла зеленый, добавила в него желтый, да. Ой, для розового оттенка, да, ну как бы вы немножко путаете. Когда я и в колористике, и сейчас везде я говорю о том, что да, мы работаем тремя цветами: красный, синий и желтый, но я, знаете как, если у меня, допустим, по одной части красного и синего, то у меня будет 4 части желтого. Понимаете? То есть это автоматически, значит, что? Значит, это не зеленый, а уже почти желто-зеленый. Это не оранжевый, а желто-оранжевый. Желтого всегда больше у меня. Это чисто мой опыт. Я не говорю, что это абсолютная прописная истина. Это мой опыт. Я так работаю уже очень долго. И как бы у меня есть и зажившие работы, которые я отслеживаю постоянно. Поэтому да, вот такая вот, не то чтобы каша, у меня в голове все на полках сидит, но я бы хотела, чтобы у вас тоже все встало на полке. Да, я везде для перестраховки добавляю желтый, потому что желтый вам повредит только в одном случае: если вы возьмете и начнете по синим бровям работать желтым, у вас получится тупо зеленый цвет. Понимаете, да? Ой. Если вылезли за контур на одной брови, чем убрать можно? Процедуру выполнял ученик, но еще и манипулы, под бровями есть темные пятна. Лазером нельзя, так как пермабленд. У нас новое осложнение. Пермабленд, значит, лазером нельзя. Блин, это реальная жесть. Если вылезли за контур одной брови, но вы можете там ремувером убрать, если там все нормально, кроме как за контуром одной брови, еще и манипулой. На самом деле, мне кажется, что лазером можно рассеянным пучком, не прям так, знаете, небольшая инверсия цвета, чтобы была, но это сложно. Ну, а у вас остается только выход, это ремуверы. Все производители, у которых через апельсин уходят пигменты, говорят, удаляйте ремуверами. Можно ли после работы вашими корректорами, после работы работать другими пигментами, ханафи в частности? Вот, кстати, знаете, вот сейчас как раз... Вот тут у меня... А можно мне быстро вот это вот закончить? Потому что тут ничего интересного, там уже нижняя губа. Закончить. И открыть вон там вот где... это не здесь, ладно. Да, следующие все фотки, чтобы мы уже побыстрее... Потому что там просто чисто работа по губам, там вот так они выглядели, как бы вообще не видно того цвета, который я закрывала. Во-первых, я прошлась корректором, во-вторых, я прошлась еще и сверху везде максимально цветом, это цвет базовый просто наш оттенок, он достаточно светлый, потому что губы у нее прям малютки.
Вот это зажившие губы, смотрите, перед коррекцией, и мы, ну назад еще можно, как бы они легли прям плохо, пятнами не прокрасились, но почти полностью ушла вот эта полоса, да. Герпес у нее был везде, он утащил с собой очень много пигмента, хоть она и пила противогерпесные препараты. И следующую, ну, как бы она прислала, только сошли корки, она прислала сикость-накость, ничего не понятно, зажившая, ну, как положено, когда модели сами присылают. И я сейчас вернусь вот к этому вопросу, который мы, так, другими, про Ханафи я хочу показать. Да, и вот у меня тут есть еще пара губ. Это моя студентка присылала из Америки. Это был чистый Hard Orange, потому что на тот момент я вообще мало работала перекрытие с губами. Я ей посоветовала Hard Orange, но он лег у нее, как видите, очень хорошо осветлил. Она прислала мне зажившую. И там тоже дальше она же. То есть вот это вот какая-то такая легкая серость, серо-фиолетовый вот этот налет как бы на губах, он ушел почти полностью, все довольны. Там дальше можно либо перекрывать нормальным цветом, либо ходить уже с тем, что есть. Вот. И есть еще одна трешовая фотка. Вон она, последняя самая. Да. Это тоже мне присылала одна из моих студенток, работу с какого-то форума, я знаю, Виталий где-то показывал. Короче, смысл в том, что у афроамериканцев, вообще у всех чернокожих людей, вот прям черная кожа, когда, чем чернее, вернее, кожа, тем прямее взаимосвязь с тем, что меланин скапливается в участках повреждения кожи, во-первых, еще больше, а во-вторых, рубцуется кожа очень часто, сильно, килоиды появляются, то есть их кожа, она другая немножко, то есть по качеству именно. Это не то чтобы потому, что они черные, а просто она немножко другая из-за того, что, может, другой ореол обитания, там, я не знаю точно. Вот, кстати, у Виталика Микрюкова есть интересные длинные про кожу вебинары на YouTube, можете посмотреть. Вот, и вот тут вот показано, как после красного довольно теплого цвета на процедуре зажившие губы стали выглядеть еще хуже. То есть они стали вообще серо какими-то фиолетовыми глухо. И это опасно, и как бы тоже несколько моих студентов из разных стран, из далеких, из Америки, там, из Австралии, где с черными кожами работают часто, они говорили мне, наблюдали они такую вещь, что после работы теплым цветом губы чернокожих людей выглядят еще хуже. Вот, и это навевает меня на мысль, что, во-первых, это опасно, да, перекрывать черные губы, потому что там и так много меланина, а во-вторых, через настолько плотный черный слой эпидермиса, который как бы везде, да, но на бровях он нам особо не мешает, потому что нам нужны и так темно-коричневые брови, а на губах он нам сильно мешает, потому что вот этот наш светлый цвет, розовый, там светло-розовый, лососевый, положенный под черный эпидермис, он практически не виден. То есть вот он лежит мой цвет, а вот сверху заживает, восстанавливается кожа, лежит черный эпидермис. Ну, как бы и не только эпидермис, но еще какой-то слой кожи, потому что вы же положили там куда-то вглубь, правильно? Не прям в эпидермис. Вот. Но это моя теория. Теория — это значит, что не подкреплено оно никакими доказательствами. О нет, мой компьютер умер. Разрядился. Сейчас, пока я включу зарядку, как я могла забыть. Серо-оранжевый. Да, и мы сейчас включаем, пока у меня врубится мой комп, чтобы почитать вопросы. Это серо-оранжевые брови, тоже там апельсиновые. Такими они стали после лазера. Тоже было какое-то перекрытие серого цвета. Серому цвету очень много лет, оранжевому цвету немного лет. После нескольких удалений оранжевый стал, ну, как бы посветлел, но серый вообще никуда не сдвинулся. Так, а почему у меня никак не оживает компьютер? Что делать с компьютером, если он сломался? Закрыть и открыть? Я же женщина. Ну, ничего не меняется. А, нет, все, врубился. Видимо, он при смерти был. Так, что тут я делаю? По серому цвету я работаю желтым. Вот, то есть это тот самый тупо серый цвет, без всяких оттенков, по которому можно работать просто тупо желтым. Но не тем желтым, о котором все думают, да, а просто желтым. Я сейчас вам его покажу, как, ну, еще раз, оттенок, который я выбрала. То есть вот такой серый цвет уходит совершенно замечательно.
То есть серых цветов я не боюсь, я их люблю. Они легкие, особенно если в них нету никакой синевы. Для перекрытия вот, ну, вот такой у меня оттенок, смотрите. Серый ушел вообще с одного раза прям легко. А вот красный мы удаляли геморройно. Ну как удаляли? Мы перекрывали. Я его дважды перекрывала зеленым, потому что зеленый, помните, опасный. А здесь красный цвет идет по периметру всей брови. И я имела риск создать такую тяжелую свинцовую законтуренную бровь, поэтому я как бы послойно работала. Но я никуда не торопилась. И у нее не было выбора, как бы, если я начинаю работать, у них нет выбора, они не могут там за меня решать, что я буду делать, и вам я советую также относиться, потому что в вашем случае профессионал вы, а не тот человек, который вам принес себя на растерзание. Вот, и, зеленый я тоже показывала, покажу еще раз, на всякий случай. Зеленый он у меня тоже почти не зеленый. То есть вот эти два цвета. Но зеленым я работала сцикливо, как положено. Так, как раз вот здесь, пока у меня вопрос этот. Сейчас можно, Юрий, пожалуйста, вот те фотки показать, где много бровей, где они дали инверсию? Вот, нет, самые последние фотографии просто тупо. И там знала, да, вот, то есть тут прислала девушка свои брови, совета просила. И в ее случае как раз это был пигмент ханафи, то есть он тоже уходит через морковный, видите? И причем даже, можно сказать, самый ядрено-морковный, который я видела. То есть тут работа не очень хорошая, ее клиент решил удалить лазером. Не знаю, что за пигменты. Все, убирай, не надо имен. И следующую, там еще ярче видно, да. Чем как бы они больше восстанавливались, когда там сошли, как она пишет, какие-то гематомы были, тем они становились морковнее. Что вот с такими, вот я такие бы не взяла на перекрытие, вот честно, потому что, во-первых, какой смысл, она их... Ей нужно изменить форму, видимо, раз она лазером удаляла, да, а во-вторых, такой цвет, он очень яркий, красно-оранжевый такой, насыщенный, даже апельсин, он более хороший, можно уже процедуру включать. Покажи, пожалуйста, где она пишет, что это ханафи, потому что это не с моих слов, это прям человек написал, она знала, чем ей работали, вот. Поэтому имейте в виду, если вы там собираетесь что-то перекрывать пигментами ханафи, что вот они вот так себя ведут. Это, конечно, со слов человека, который мне написал, но я уже не первый раз это слышу. Все, давайте процедуру. Вот, поэтому важно знать, и чем ты перекрываешь, и чем ты работаешь, как оно уходит от лазера, потому что ошибки все совершают. А мы показали ту самую первую фотографию, да? Показали? Вот, что тут я хотела дальше? Читаю дальше, ладно. То есть у нас уже получается осложнение не только лазерного удаления чисто по здоровью, когда там, не знаю, онкология в стадии ремиссии, еще какие-то там кожные заболевания, которые являются противопоказанием к лазеру, а еще и пигменты, которые все знают, что они уходят через апельсиновые оттенки. Слава богу, я от них избавилась практически полностью. Так. Народ, тут вот много пишут, и у меня завалена личка на тему о том, что я не успела купить в Черную пятницу. Ну, прям я не знаю, что сказать, все успели, реально огромное количество людей успело, прям очень много купила людей. А вы не успели, я не знаю. Может быть, я не знаю, у меня муж думает, может быть, мы сделаем еще одну пятницу в этом, может быть, и не сделаем, не знаю. Но потерпите, мы подумаем. Какой ответ ждете? Так, варианты. Да, после вебинара можно купить ваши... Нет, я уже прошла этот период, когда мы продавали пигменты свои только тем, кто у нас обучился. Теперь пигменты может купить любой, и корректоры, и пигменты, потому что сейчас уже, в принципе, все знают, что надо работать аккуратно, поверхностно, штрих какой должен быть, никаких барашков.
Поэтому, да, купить может любой. У клиентки после 10 сессий лазера образовались шрамы. Некротическая ткань, сказал дерматолог, я пыталась перекрыть, но цвет в этих местах ушел. Я недостаточно глубоко перекрыла. Некротическая ткань, это что за диагноз? Ну, шрамы бывают, да, но прежде чем перекрывать, я бы вам посоветовала отправить такого клиента к косметологу, потому что многие очень рубцы можно привести в божеское состояние при помощи всяких там плазмолифтинга. То есть это когда не плазмопеном херачат, а это когда берут кровь, от нее отделяют плазму и в проблемные места ее колят. Плазма очень благотворна, своя личная плазма влияет вообще, она прям невероятные вещи творит. На себе пробовала, спину лечила. Вот, то есть там шлифовки, какие-то там, не знаю, процедуры, и, возможно, потом перекрывать уже, потому что, да, я тоже встречала после лазера жуткую жуть, вот такую вот прям изрытую, и минус ткань, и бугры, и все это желательно выровнять и смягчить, потому что рубцы можно довести до такого состояния, когда они почти не отличаются от кожи, и вот тогда уже перекрывать. У меня такая тоже приезжала, я ее отправила, не стала ей перекрывать. Так. Пришла клиентка с серыми бровями. Чужая работа перекрыла тенель темный шоколад и получила легкий зеленый оттенок. Это уже вторая такая клиентка. Боже, я не знаю. Темный шоколад и зелень, как связаны, я не знаю. Я не работала никогда пигментами тенель. Это для меня вообще, я не знаю, что они там из себя представляют. А серые нужно перекрывать было желтым цветом. То есть вы, получается, как бы усугубили. Темный шоколад обычно сам по себе холодный. И плюс вы положили на серый цвет. То есть это неправильно, так не нужно делать. Вы должны, если уж перекрываете серый, то брать какие-то темные, брать какие-то очень теплые, там, не знаю, русые цвета, желательно такие, как наш шатен, допустим, то есть цвета для рыжих, очень-очень-очень теплые. Но ни в коем случае на серый не надо класть темные цвета, то есть темные, они всегда холодные. Зачем добавляют корректор при работе на чистой коже? Иногда добавляют корректор при работе на чистой коже, потому что, во-первых, она может быть очень толстая, очень холодная, прям аж серая, какая-то серо-фиолетовая, такие тоже бывают. Это когда такой землистый цвет лица, вот такая толстая бугристая кожа. И когда еще мастер знает, что у него тяжелая рука, он заранее добавляет чуть подстраховаться корректор. То есть он знает, что пигмент будет лежать глубоко, он знает, что этот толстый слой кожи исказит, и страхуется, используя теплые цвета, либо добавляя корректоры. Можно ли лосось использовать для корректировки синюшных участков губ от природы? Можно пробовать, да. Он похож на тот самый Hard Orange, но только он как бы чуть более приглушенный. Не такой открытый, не такой ядреный, но более кроющий за счет того, что там есть белый цвет. Можно пробовать, да. Но опять вы должны понимать, что этот синюшный цвет, он будет сверху, да, лежать, поэтому посветлеет, но прям чудес не ждите. То есть я для себя сделала вывод. На губах, если это какие-то засаженные вещи, то есть когда лежит пигмент глубоко, выглядит плохо, но сверху него прозрачный эпидермис, то есть это такие европейцы, все больше такие, как я, как вы, как все мы, да, то это перекрыть можно, да, потому что ваш пигмент ляжет выше, этот слой кожи прозрачный, достаточно прозрачный сверху, никак не исказит, и будет все нормально. А если это истинный эпидермис свой, черный, серый, глухо-фиолетовый, черно-фиолетовый, то там мало шансов что-то сделать приличное, потому что все, что лежит под кожей, будет искажаться этим цветом. Как бы на коже вообще без проблем любая помада кроющая там, но под кожей даже, я думаю, маловероятно. Так, вчера приходила клиентка с разными бровями, одна русая, а вторая темно-серо-голубая с засаженными пигментами. Как бы я работала с такими? Я бы отправила ее на лазер. Потому что кроме того, что... То есть одна бровь у нее лежит поверхностней, другая очень глубоко. Эта бровь уйдет, а эта бровь будет всегда на большой глубине, значит долго с ней. И когда вы лазером удаляете,
что пигмент, кроме того, что создается инверсия цвета, он еще и перераспределяется, он как бы частично поднимается выше, частично его с лимфой он вымывается там как бы снизу, да. Реакция такая, но когда вы кладете корректор, все это остается там, еще и усугубляется корректором, и еще и после лазера, возможно, какая-нибудь странная реакция от корректора. Поэтому, а если она все равно темно-серо-голубая, ну и у вас нет вариантов и у нее с лазером, то ну, вам нужно вывести ее корректором в светло-русый. То есть вам нужно работать, но если она серо-голубая, это светло-русым не получится, потому что вы не можете работать с желтым, это будет уже какой-то оранжевый цвет. Ну, пробуйте. Ну, это зависит от того, насколько она насыщенная. На какой скорости работать, неважно, на какой вы привыкли. Тут нет разницы, то есть тут самое главное тщательно перекрыть все. То есть видите, как я долго вожусь? Да. Как я долго вожусь с ними, потому что я вот именно по одному цвету, потом по другому цвету. Их надо между собой состыковать так, чтобы не заскочить на другой. Целое дело. И бесконечно протираю, проверяю. То есть, так, что это у нас? Это у нас она зажила первый раз. То есть, видите, да, серый почти полностью ушел, хотя он был глухой, прям вообще ужасный. Нет, подожди, это что? Да, сразу после. Да, следующий давай. Давайте. Сразу. Это вот после корректора они как бы сравнялись друг с другом, но цвет странный, конечно. А ей как раз таки надо погасить, потому что она русая, у нее волосы такие серо-русые, ей нужно было такой нейтрально-прохладный какой-то песочный цвет постараться сделать. Что-то у тебя там путаница. Да, это корректор. Дальше. После двух корректоров заживших. Так это после 2 корректоров они уже, смотрите, ну, дважды я работала с ней на коррекции, то есть они стали уже такими русыми, вполне можно перекрывать. То есть я взяла теплый русый, несмотря на то, что она хотела серый, я взяла теплый, потому что очень толстая кожа. Там есть свежая, да? Это сейчас свежая включена? Это фотография теплый русый как раз Ага. после процедуры. Да, после процедуры. То есть довольно они, конечно, яркие получились. Так, а это уже зажившие, да, нет? Заживший теплый русый. Да. Вот. И зажившие, они довольно яркие, конечно, получились. Чего она, в принципе, и добивалась. И ну, достаточно подходящие к ее волосам. Но, как и все... А это что? Фотка после процедуры. Теплый русый. Дальше. Там по порядку? Да? Давай, вот это, ага, давайте. Она же была только что. Вот это лежащая. Ну да, вот это тоже зажившая. То есть, короче, никогда не получится прям идеальной дымки, идеального градиента. Ну, как бы можно сделать более прилично, чем было. Ну, она довольна, все, я нет. Я никогда не довольна работами корректоров. Но в общем и целом съедобно получилось. Так, что там у нас еще дальше? Тоже противный цвет сейчас будет. Ваши пигменты. Да, вот это вот у нас такие фиолетовые какие-то брови, но на деле они не особенно фиолетовые, а там намешана куча цветов. Там просто глаз их воспринимает как фиолетовые, а на деле там какая-то красная полоса, синяя полоса, серая полоса. Там я работала тоже несколькими цветами. Что там за цвета перечисляются? Рыжий, зеленый. Угу. По красному я работала зеленым, по серому я работала рыжим. Потому что там такие были вкрапления дурацкие. Ну, короче, тяжелая была работа и какая-то такая бессмысленная. Вот ее, вот конкретно вот это, по-моему, на лазер даже и не ходила, мне просто было любопытно. Ну, или ходила. Не, ходила. Нет, это ходила, даже фотографии показывала, у нее там какие-то раны были после лазера, такие прям, как язвы. Ходила, да. То есть вот это, у нее тоже уже не двигался цвет. Так, поотвечаю на вопросы.
Ваши пигменты можно в чистом виде использовать или нужно добавлять корректоры? Нет, наши пигменты можно в чистом виде использовать, они достаточно теплые. И у них у всех есть теплый и холодный оттенок. То есть русый теплый холодный, каштан теплый холодный, брюнет теплый холодный. Уже все они есть в наличии, можете выбирать. То есть в зависимости от толщины кожи вы берете на толстой коже теплый цвет, на холодной коже обычный цвет. То есть там не то чтобы теплый и холодный, а там просто каштан и теплый каштан. То есть они достаточно все теплые, нейтрально теплые, но я еще и сделала очень теплый для толстой кожи. Так, здесь у нас пока идет вот эта вот работа. Так, корректорами. Ну, тоже я работала на ней рыжим и зеленым. Не буду уже их показывать. Так, если есть природные синюшные пятна на губах, видимо, сосуды. На таких губах надо работать также в 2 этапа. Сначала корректором по пятнам. Да. Знаете как, это зависит от того, что хочет ваш клиент. Иногда вот эти свои собственные, то есть у нее там в глубине где-то какие-то фиолетовые как бы синячки, там сосуды какие-то, еще что-то, может травмы какие-то были. Вот, но над ними лежит прозрачный эпидермис. То есть, может быть, корректором, когда вы пройдетесь, они сравняются с цветом губ и будут практически незаметны, и тогда вы можете выбрать любой цвет, когда они заживут. Но когда вы только что пройдете корректором, вы не будете знать, как это будет выглядеть в зажившем виде, и я не очень понимаю, как вам нужно подобрать цвет. Поэтому да, я рекомендую сначала убрать пятна, а потом подбирать цвет, исходя из того, что у вас получилось, потому что вам нужно будет там балансировать на, знаете, такое пограничное между цветом губ и цветом пятен, которые вы перекрыли, что-то среднее искать, чтобы это все сравнять максимально как бы однородно, чтобы было. Про синие стрелки был вопрос, да. Спасибо большое за обратную связь. На черных губах красный стал коричневым бровным. Ну, в общем-то, да, вот так как бы это и выглядит. На черных губах красный стал коричневым бровным, а тот цвет, который я использовала, пропал, как будто его не использовали. Хотя я знаю, что его там много, он лег хорошо, она заживала правильно, ухаживала, старалась очень сильно. Вот, поэтому вот так. У моей темнокожей клиентки розово-красные брови, после кого какие-то ваши рекомендации. Покажите вашу, пожалуйста, темнокожую клиентку, потому что это чернокожая клиентка или это просто смуглый человек. Это разные рекомендации будут. Так. Так. Опять здесь, вот видите, миллион вопросов всяких междометий. И я не знаю... Так, это... Так, ладно. Что выбрать для вопросов, для ответов? Клиентка придет, сказала, что брови стали сероватые, работал на пермабленде брюнет, после процедуры все же зажило очень красиво, по коррекции прошла сим, живот говорит, что с ней делать теперь, чем работать. Ну, во-первых, она должна прийти и показать вам цвет. А если серят, то надо теплить. Если она брюнетка, то вы теплите каким-то таким оранжевым корректором, красно-коричневым, оранжевым, ну, смотря что у вас есть и смотря какой результат у вас там получился и чего она хочет. Если она русая, тут вы не написали, кто он, тогда, если серый, я бы взяла желтый цвет. Вот, поэтому зависит от этого. На пигменты черных пятниц не будет. Это идея огонь для вас, для меня это не огонь вообще. Нет, плохая идея. Да, я всегда работаю с анестезией. Первый проход без анестезии, дальше анестезия вторичная. Игла была везде единичка, да. Аппарат был практически везде Белар, кроме там на одной из бровей это был главкон. Так, спасибо за обратную связь. Давайте уже, мы скоро закончим, у нас уже прошло 3 часа. По 10-бальной мне напишите свои оценки, не то чтобы мне, да, а то, насколько я как бы глубоко раскрыла тему, все ли вам понятно, потому что, как мне кажется, все понятно, но есть риск, что что-то кто-то да не понял, поэтому давайте мне по 10-бальной оценочке, буду вам очень благодарна, чтобы прям понимать. Спокойной ночи тем, кто ушел спать. Так, ваши пигменты сразу видно в коже после прохода, сравниваю с пермаблендом, который проявляется спустя некоторое время. Я пропустила вопрос. Ну да, наши пигменты сразу видно, как бы
В пермабленде, насколько я знаю, тоже ничего не проявляется. Просто, скорее всего, вы первый проход делаете слишком прозрачно, и он плохо виден, может быть. У меня тоже такое бывает, особенно когда какая-нибудь очень мнительная клиентка там, или болезненная, или, может быть, с тонкой кожей, и ты автоматически боишься заглубиться. Бывает такое, что пигмент выглядит прозрачным. Но вообще они очень кроющие. Насколько я знаю, пермабленд тоже очень кроющий. Так, вот мне Марина поставила 5. Марина, напишите сразу, пожалуйста, пока я тут, что было вам непонятно, я постараюсь еще ответить. Так, и Данилина Елена 7 поставила тоже. Пожалуйста, напишите сразу, потому что у нас сейчас есть время, я могу поотвечать еще на ваши вопросы. Какая у меня любимая машинка? Ну вот она везде здесь, пермабленд моя. Фу, блин, пермабленд моя любимая машинка. Белар моя любимая машинка в данный момент. Немного хаотично, нет системы. Ну, спасибо вам за обратную связь тоже, да. Когда я хочу много рассказать, я иногда скачу со темы на тему, чтобы не забыть. Здесь просто, знаете, как система есть у меня в колористике. То есть в колористике я прям по пунктам разложила, там подпункты, пункты и все прочее. Если вы смотрели колористику, то здесь для вас уже все практически понятно. А здесь уже чисто такая практическая прикладная часть, где я просто показывала по сути процедуру, но иногда периодически отвлекалась на то, чтобы показать еще и цвета. Поэтому, ну, все равно спасибо за обратную связь. После корректоров уход абсолютно такой же, как и процедуры. Заживление такое же, также 4 недели. Ну, мы сейчас, я отвечаю на вопросы, поэтому мы ничего не прекращаем. Так, спасибо. Работаю на Ханафе, где узнать. Я не знаю, я знаю, как ведут себя мои пигменты через время, а вы узнаете, как ведут ваши, Ирина, только после того, как пройдет 1,5 года, 2 года, как вы их удалите лазером и так далее. И буду благодарна за обратную связь, чтобы тоже знать. Так, всем спасибо за десятки, но я все еще жду от тех, кто поставил 5 или 7, чтобы понять, что было непонятного, чтобы вам ответить. Так, пришла на пришла на коррекцию клиентка, на вторую процедуру. Можно ли пройтись по засаженным участкам корректором на процедуре? Если у вас небольшие засаженные участки, немножко, то да, можно, конечно. Там, кстати, я показываю на видео, каким цветом я работала. Ну и в принципе, когда я стираю пигмент, тоже видно и на ватном диске, и на коже, каким цветом я работаю. Ну, я озвучивала пигменты для этой конкретной кожи. Идем дальше. Насчет серых бровей не очень поняла, и про губы хотелось бы больше информации. Ну, честно говоря, губ я просто тупо не нашла, искала долго, и губы, которые пришли, именно засаженные, были вот эти. По губам все просто, как, знаете, как для меня все просто. Вот такой, либо подобный цвет подойдет и для серых каких-то засаженных оттенков, и для фиолетоватых, и для коричневых, и для пигментных пятен. То есть он все их выведет такой в светло-розовый, может быть, небольшая коричневинка останется, но она уже не будет вам мешать. А перекрытие просто, если вам нужно вишневый цвет сделать, не знаю, теплым, розовым, светлым, это почти невозможно. То есть вы просто должны что сделать? Вы должны просто плотно, равномерно, плотно, помадно прокрасить, закрыть сверху этот цвет весь. То есть это зависит от вашей техники. Тут как раз вы не должны уйти глубже, чем лежит тот старый цвет, вишневый, если вам надо сделать его теплым, там, светлым, розовым, да, ну и наоборот, естественно. То есть и есть правило, светлые оттенки всегда перекрываются проще, чем темные. Темные перекрыть вы в принципе практически никак не сможете. Если это какой-то вишневый цвет, то его можно приглушать разве только какими-то очень разбеленными кроющими пигментами, теми, в которых много белил. Но это опять опасно, то есть это очень много цвета, как бы. Я за то, чтобы такие губы осветлять ремуверами, поэтому я такие не брала. Ко мне много приходило каких-то безумных вишнево-фиолетовых цветов. Я никогда в жизни не возьмусь исправлять такие губы, я отправлю их на удаление, потому что все, что вы будете исправлять, вы только усугубите проблему. Корректорами я работаю крайне редко, неохотно, я не люблю это, считаю это не экологичной процедурой. Я знаю точно, что за корректорами гоняются только
клиенты из эконом-класса, потому что им надо дешево, быстро, сердито, вообще моментально и с одного раза. И именно они вам вынесут больше всего мозгов, когда у них что-то пойдет не так, а оно пойдет не так, поверьте мне, я очень много работаю с моделями, и они все вот примерно такие. А клиент, у которого есть деньги, он будет удалять до посинения, просто 10 раз в год будет удалять, потому что, извините меня, ни в 40, ни в 50 лет жизнь не заканчивается. А если вы со своими перекрытиями будете вот постоянно там наслаивать эти какие-то странные цвета, то удаление будет все сложнее. Так как и форма чаще всего плохая, я всегда за удаление. Поэтому, ну, губы какие есть, больше не нашла. Но, в принципе, как бы вот мое мнение про губы я вам рассказала. Вот. А насчет серых бровей я очень много. Пересмотрите еще раз, пожалуйста, вебинар насчет серых бровей. Как бы самый простой цвет. Серый цвет без оттенков холодных. Так, что тут у нас уже? Это у нас после, да. Вот они стали коричневыми. Смотрите, я сейчас опять прервалась. Они стали коричневыми. Разной степени там насыщенности, потому что они все пятнистые были. Вот, и зажили они, в принципе, форма нормальная, зажили они так примерно, ну, как бы неплохо, но я бы еще раз поработала, но я не успела уже с ней, как бы, работать смысла не было, потому что я бы ее зажившую не увидела, она мне уже не интересна. Я ее делала, я всех этих моделей делала только для того, чтобы вам показать. Сама бы я лично ни за одну из них не взялась. Ни за одну из них я бы не взялась вот прям на 100%. Я бы всех их отправляла либо удалять, либо к другим мастерам, потому что я не хочу с таким работать. Удалить можно, наверное, в 9 из 10 случаев. Либо искать лазеры более серьезные, там какие-нибудь пикашуры там и прочее, либо ремувером долго и усердно удалять. Но все-таки осветлить максимально можно. Так, это последняя фотография? Да, это через 3 недели. Все, да? Зажившие. Ну все, можно заглушку ставить там уже. Тогда все, я могу еще поотвечать 5 минут на вопросы. Объясните, пожалуйста, в каких случаях используете рыжий, а в каких красно-коричневый, и какой используете чаще? Красно-коричневый корректор я использую редко. Чаще всего я использую его в смеси, там, так или иначе. Красно-коричневый оттенок я могу использовать на серые брови, я показывала, на светло-серый я могу использовать, чтобы он был полупрозрачный. Также я могу использовать красно-коричневый цвет, если передо мной очень яркая брюнетка, очень-очень-очень яркая брюнетка, и у нее прям практически идеальная форма, просто мне надо пройтись слегка, чтобы каштановый цвет придать ее немного посеревшим бровям. Иногда такие приходят как бы на обновление, и ей, если я пройдусь желтым или рыжим, заживет для нее слишком бледно. А если как бы форма хорошая, просто цвет стал холодным со временем, мне достаточно пройтись вот этим красно-коричневым цветом для того, чтобы появился каштановый оттенок, и она ушла, еще бы ходила там год-полтора, сколько там пигмент продержится на ее коже. Также красно-коричневый цвет я использую на стрелках, когда мне надо из каких-то холодных цветов вывести их в более теплые, ну и потом перекрыть, либо добавляю прям в черный. Что вам рассказать, Лиана, про сертификат? Не пойму. В этом вебинаре сертификата не будет. То есть за что вам давать сертификат? За то, что вы посмотрели, как я умничаю? То есть если вы мне, не знаю, пришлете фото бровей, которые вы идеально исправили, откорректировали, зажившие, то, наверное, я могу создать такой. Но кто будет это делать? Если вам... Я не даю сертификаты просто так, потому что вы на меня посмотрели. Это не значит, что вы усвоили, что вы поняли, что вы примените правильно. То есть если я буду уверена, что все усвоилось, я с удовольствием дам вам сертификат, Лиана. Но просто за просмотр нет, не дам. Вот так у меня сурово все. Практически все наши вебинары, либо онлайн-обучение, только через экзамен даются сертификаты, потому что я вот дорожу своим сертификатом, я бы кому его не раздаю. Так, брови светло-красно-коричневые. Нужно ли перекрывать сначала оливковым корректором, потом накладывать цвет основной, или можно сразу брать цвет и добавлять капли корректора в основной цвет брови? Знаете, вы можете работать вместе с корректором, возможно, только если у вас форма, которую вы вообще не будете менять, и вообще нету на бровях ни пробелов, ни пустот, ничего. То есть четко по тому же самому цвету равномерно пройтись. Только в этом случае можно добавить корректор в основной цвет. А в общем и целом я противница этого.
Вот так вот. Пробники корректоров. Да, я думаю, что будут. Мы что-то не подумали об этом, но пробники корректоров, наверное, хорошая идея. Да, кстати, их еще и используют не так часто. Да, я думаю, что будут. Так, спасибо большое за обратную связь. Угу. На видео плохо видно цвета бровей, но поэтому я пыталась и на видео и цвета, и фотографии давать вам показывать, и в разном цвете, когда получалось, в разном свете. На базовом курсе вы даете информацию о корректорах. В общем, как бы теоретически, конечно, они дают, вы там мешаете краски с мастерами, чтобы понять, что и чем, как цвет создается и все такое. Но у вас не будет моделей, на которых вы перекроете цвет там и добьетесь правильного. Почти никогда такого не бывает. Да, надо было всем подготовиться. Я просила всех посмотреть колористику, потому что всем тем, кто смотрел, я уверена, было гораздо более понятно. Спасибо большое. На каждую ли вы кожу вы слышите при работе? Никиткина Маргарита, что такое это слышите? На каждую ли кожу вы слышите при работе? Самое важное слово изменено Т9, и смысл непонятен. Голубые или синие брови возможно ли исправить? Да, красно-коричневый корректор как раз для голубых и синих бровей подходит неплохо, вернее, вот он и подходит. Можно еще как бы рыжий попробовать, но очень надо его плотно класть тоже. Красно-коричневый, рыжий, то есть у вас опять, смотрите, помните, да, коричневый цвет это синий, желтый и зеленый. О, и красный, я уже заговариваюсь. Красный, желтый и синий, это коричневый, в равных пропорциях он даст вам. Это значит, что если у вас пришли синие брови, вам не хватает вот этих двух цветов. Это значит желтого и красного. Но я всегда за то, чтобы красного была одна часть, а желтого две, а то и три части. Понимаете? То есть желтого всегда больше. Поэтому на синие брови такой насыщенный вот этот вот цвет, вот красно-коричневый, который я вам показывала, либо рыжий, потому что он тоже как бы, ну, там много желтого, есть красный, но много желтого. Вот. Но если вы начинаете работать по синим бровям и видите, что появляется зелень, значит, надо еще красного добавить. Понимаете? То есть вы все время, когда перекрываете, вы ходите по грани, вы ходите по такому острию ножа, то ли вы упадете и сделаете брови вместо синих красными, он заживет красными кирпичными бровями ужасными, то ли вы как бы не доложите пигмента, и они будут все еще синими, но как бы это не так страшно, потому что вы же не будете слой за слоем. Был синий, стал красный, добавили еще зеленый, это будет бесконечная работа. Поэтому крайне осторожно и всегда желтого чуть-чуть больше. Чем толще игла, тем быстрее будет работа. Если у вас будет 0,35 или 0,4, быстрее будет работа идти. Кто-то пишет, я, может, немножко пропустила, покажите цвета корректоры. Я просто вот еще раз показываю цвета корректоры, но не буду ничего о них говорить, я уже охрипла. Я очень много говорила о них, показывала, размазывала. Вы потом посмотрите в записи этот вебинар, и не раз, я думаю. Так. Коко и карамель подойдет в качестве корректора. Ну, если это цвета, вот я помню, такие цвета были в Intense, и да, они были достаточно хорошие. Коко это такой рыжий, какой-то кирпичный рыжий, что ли, а карамель желтый. В общем, такие они для корректора неплохо подходящие. Так, спасибо всем за обратную связь. Ну что, все просят предновогодние акции. Так, девочки, вот Демьянова Яна, серые брови вашим каштаном перекрывать? Нет, серые брови надо перекрывать максимум из цветов с самостоятельным, рыжим. То есть вы можете шатеном, то есть он как бы рыжий я называю шатеном. Фу. Ну, он такой очень теплый, для рыжих людей созданный цвет. Либо для очень холодной кожи, либо его можно использовать как корректор. Только им можно, никаким другим. Всеми русыми, всеми каштановыми, всеми брюнетами вы только усугубите проблему. Поэтому либо слой корректора, а потом каштан, либо дайте зажить. Не надо перекрывать.
Как отпускать клиента с желтыми, оранжевыми бровями после корректора? Да легко, они ходят с такими трешаками годами, а тут неделю надо походить с корректором. Ну, нормально. Причем, смотрите, на самом деле все сразу после процедуры работы, вы видели, что я работала такими цветами, зеленый, желтый, красный и так далее, но после процедуры они выглядели вполне сносно, то есть они не были прям вот зеленая бровь, нет. Потому что вот эти цвета мои, они мягкие, они такие, не открытые. Поэтому ими можно было. То есть, по сути, после лазера апельсиновый ханафи на ремувер отправлять. Но я не вижу других вариантов. Нет, на самом деле, иногда, кстати, вру, иногда лазер работает на оранжевый еще раз и еще раз. Работает он все светлее, светлее становится. В какой-то момент перестает работать, и тогда, возможно, да, только ремувер, не знаю, либо перекрывать уже. Ну, я боюсь цветов, которые через такой цвет уходят. Так. Есть клиентка, у нее получились серые брови, проходила корректором, все равно серые, прошла через пару месяцев еще корректором, получилось как будто не тяжело, но хочется коричневее. Но есть вариант, что вы как бы не докладываете цвета, мало его, не на ту глубину, может быть, кладете, либо мало его вносите, то есть, ну, положите просто плотнее, то есть, если хуже не становится, то можно плотнее. Хотелось бы услышать детальнее, как работать корректором на разных типах кожи. А нет разницы, чем работать, понимаете, корректором или пигментом. То есть, чем толще кожа, тем теплее цвет вы должны брать. Если у вас толстая кожа и вам предстоит работать на какой-то холодном цвете, то вам нужно брать более теплый цвет. Если у вас красный и вы собираетесь работать зеленым, то его тоже надо чуть-чуть подтеплить, потому что этот цвет у вас будет выглядеть сквозь толстый слой кожи еще немного холоднее, понимаете? То есть, чем толще кожа, тем теплее всегда и пигмент, и корректор. А сама техника внесения это уже другое. Сейчас мы не говорим о том, как вносить пигмент. Так. Тут накатала Марина мне большое письмо. Так, видео искажает цвета бровей, которые нужно корректировать, и каким цветом перекрывать тоже. Хотелось бы конкретно цвет названия. Может быть, стоит фото серых разнообразных именно перекрыть. Называете желтый, я вижу оранжевый, то есть разное восприятие цветов. Да тут даже, знаете, что вот разное? Тут даже разная цветопередача телефонов, планшетов и компьютеров. Тут все разное. И те цвета в коже, которые я перекрывала, они все выглядят по-разному на фото, на видео, со светом холодным, светом теплым. И вы никогда не встретите тех цветов, на которых работала я. Тут главное понять принцип, понимаете? Какая разница, какие цвета, как они называются, как называется цвет, который в коже, как называется цвет, который вот здесь. Я вам поэтому и не как бы... Мои цвета, он очень относительно зеленый. Я вам показывала, как они выглядят, понимаете? И это все такая бесконечная череда экспериментов на ваших клиентах, на ваших моделях, может быть, на которых вы будете работать. И каждый раз у вас будет разный результат, потому что он зависит не только от того, какой вы взяли цвет и какой был цвет на бровях, а еще и от того, какая у вас рука, как глубоко вы его внесли, потому что цветом-корректором можно неопытному мастеру сделать еще хуже, чем было, гораздо хуже. И будет еще сложнее удалять, и будут четкие границы, еще более сложный цвет для удаления. Поэтому, если вы не видите цветов как художник, вам надо научиться это видеть. А вы сможете научиться, знаете как? Рисуя постоянно, рисуя акварельными красками. Акварельные краски самое потрясающее, что может быть для мастера перманентного макияжа. Потому что акварельные краски это то, что кладется слой на слой. Они очень прозрачные и создаются вот эти бесконечно прекрасные акварельные работы у хороших художников. Именно когда он положил зеленый, а потом вот так вот наискосок положил красный, и в нужном месте красный с зеленым соединился и дал ему коричневый, а здесь он остался зеленым, а здесь он остался красным и передал цвет там радужки, глаза и цвет, не знаю, кожи, который он захватил. Как бы акварельные краски используйте для того, чтобы рисовать все, что перед вами находится. Вы начнете различать цвета, вы поймете, как выглядит грязный цвет, когда вы положили вот так 3 цвета, и он перестал быть красивым, стал
экзорцизм каким-то. То есть вы поймете, сколько цветов можно смешивать. То есть если, я знаете, как всегда говорю, без обид, но если вы не видите форму, если вы не видите цвета, вам нечего делать в этой профессии. Вы можете научиться видеть и форму, и цвета путем колоссальной работы. Вы знаете, мне легко было в этой работе, потому что до этого 10 лет я училась на художника. То есть, по сути, мой путь в перманентном макияже был через 10-летнее образование. У кого из вас он был таким же? Ну, вы хотите обучиться 6 дней, не видеть, не различать цвета и научиться вот так после одного вебинара сразу вам дайте название цветов, дайте название корректоров. Это не бывает, это очень сложно все. Поэтому я говорю, лучше отправляйте на удаление, либо не беритесь за работу корректорами. Но тут нету такого, что название цветов, которые именно изменят вот эти вот там какие-то засаженные определенного цвета брови. Нет, это надо понимать принцип работы, понимать тонкости работы, понимать, на какой глубине вы работаете, как ваши пигменты себя ведут со временем. Поэтому учиться, продолжайте учиться. И всем очень советую, для того, чтобы у вас хорошо получался штрих, рисовать постоянно карандашами, рисовать банки, кувшины, там, не знаю, графины, портреты, гипсовые фигуры, все что угодно. И рисовать акварельными красками, простые акварели, тоже натюрморты, пейзажики, простые очень. Просто вы научитесь видеть, как смешиваются цвета. На этой патетичной ноте я заканчиваю этот вебинар. Я уверена, что я помогу очень большому количеству людей этим вебинаром разобраться в чем-то, совершить меньше ошибок. И я уверена, что какая-то часть людей уйдет вот со звенящей пустотой в голове, все равно, возможно, там многого не поняв. Но вы сможете это все понять и усвоить путем вот этого постоянного самосовершенствования в работе, понимаете? Вот такие пироги. Акварель очень хорошая штука. Я очень ее люблю. Это очень сложная техника в плане именно, знаете, там каких-то объемов, сложных там переходов, там, не знаю, действительно, но вот просто вот так вот смешивать, между собой смешивать. Очень полезно для понимания того, что там побудет. И, как положено, всегда чуть-чуть больше желтого, когда работаете на коже. Это вас убережет от какого-то количества ошибок все равно. Все, спасибо вам, спасибо мне, закругляемся, всем пока.